Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем здравствуйте и добрый вечер. Очень рад, уважаемые зрители, о том, что мы наконец-то с вами пошумим. Последний раз шумели неделю назад. Я искренне и очень хотел бы, вот прям очень и очень хотел бы, чтобы шум вернулся, так сказать, восвоясь и вернулся, как говорится, на круги своя. По крайней мере, этого бы очень хотелось всем нам. Я очень приветствую, рад всех видеть здесь, в нашем сегодняшнем прямом эфире. «Шум» — это проект, где мы обсуждаем самое-самое знаковое и самое важное. Все как всегда, все традиционно, все, в общем-то, так, как вы предполагаете, так, как вы хотите. Значит, начинаем с игры в города, спрашиваем, кто где, кто откуда, ну и, конечно, переходим непосредственно к нашим сегодняшним темам. Очень и очень бурная, очень и очень такая насыщенная неделя получилась, и есть правда, о чем хорошенько поговорить. Потому что вот лично для меня, то, наверное, самое главное, это и ключевое, это, конечно же, опрос нашего сегодняшнего эфира, он звучит примерно следующим образом, и вот я бы хотел, чтобы вы на него ответили, потому что кажется, что мы заходим на какой-то абсолютно новый круг, новый и новый круг, и вот если так вот посудить, честно посудить, плюс-минус откровенно, то мы, в общем-то, ответов не находим и не даем себе ответы на эти вопросы. Начать наш сегодняшний стрим я предлагаю, как говорится, непосредственно с опроса чата трансляции. Он звучит так. Устали ли вы от войны? Значит, да, сколько можно? Нет, еще надо повоевать, поработать. Ну, это, знаете, вариант из разряда вот это вот, ну, какая война, как закончить войну? Мне еще надо там забор на даче поправить, там, и так далее, и так далее. То есть, ну, понимаете, да? Значит, кто его знает? Меня фатально она не коснулась. Есть и такая категория людей, которая, в принципе, наблюдает за всем как за сериалом, и почему бы и нет, как говорится. Значит, очень и очень здорово, что есть еще такой вариант. Я устал от лжи, а не от войны. И танцев на костях. Когда любое событие, любой какой-то эпизод воспринимают, возводят до ранга какого-то неимоверного противостояния добра и зла до вот этого всего. То есть вот от этого устают люди. Значит, выбирайте, голосуйте, мы в конце обязательно подведем итоги. Также два слова о формате. Сначала игра в города, кто откуда шумит, потом непосредственно сам шум, ваши вопросы в самом конце. Есть предложка в телеграм-канале Шелест, электронная почта, туда тоже люди пишут. А так в закрытом клубе в телеграме, клуб зрителей, там тоже отвечаю на ваши вопросы и там общаемся. Ну и, конечно, большинство времени общаемся с чатом, который вот какой активный, вот какой замечательный и, что называется, ну, мощный, кто откуда, как говорится. Вот у нас Волгоград смотрит шум, Одесса на шуме, горячий ключ тут. И, конечно, привет с Воркуты. Воркуту привет. Сургут. Челябинск, Воркута на связи, Харьков шумит, война войной, а ужин по расписанию, пишет NoName. Ну, действительно, всем привет. Иерусалим с нами, город Ярославль тоже на связи. И, конечно, с нами Смоленск, Гомель, Донецк, Иерусалим, Германия, Аза-Браза сделаем, да, обязательно сделаем. Никополь, Грузия, город Поти, привет в Поти. Значит, Мюнхен, Макеевка, Орел, Питер, Хмельницкий, шумное Запорожье с нами на связи, и в Сибирь привет большой. Томск, значит, с нами Будапешт, с нами Хабаровск, Сан-Ремо, Харьков, Лисичанск на базе, привет, родной Лисичанск, Ялта тоже, значит, Армавир, есть такой город, это не только идеология Петра Алексеевича, Валуйки смотрят шум, это здорово, Рыбинск, значит, Трусковец, Бердянск, Прага, сам из Чернівців, пишет Артем, вам большой привет. Правила игры в города очень простые, если вы слышите, как я указываю, называю, ну, или каким-то образом, да, то есть передаю географические точки, которые рядышком с вами, или вы с ними себя ассоциируете, пожалуйста, ставьте лайк трансляции. США не наигрались в демократию, возмущается Владимир Токолев. Таллин, Португалия, Миннеаполис, Вологда, Бровары,
Коптева, Киев смотрит, Черногория, Трусковец, Сургут, привет из Днепра, привет, Лейпциг, Купенск, 99, Канада шумит, Португалия, Анкоридж на связи, Пхеньян, Днепр, Екатеринбург, Полтава, Вятка, Марганец на связи, Хмельницкий, Швейцария, привет, Шелест, привет и вам, Кустанбек, РТИ на связи. РТИ это вообще южная часть города Лисичанска, откуда, где я вырос фактически. Поэтому очень приятно, что РТИ тоже с нами. У вас есть интернет, у вас есть доступ в YouTube, и это прекрасно. Смотрим из Кремля, пишет Ева. Ну вот прям в Кремле смотрите, тогда давайте начинать, как говорится. Всем еще раз большое спасибо за лайк, за поддержку, за то, что мы вместе на этой трансляции. А вот когда мы вместе, это вот дорогого стоит. Значит... Буквально, вот с чего важно начать сегодняшний шум? Это как раз-таки с того, что у нас приходит новая норма в войне. Новая норма по всем фронтам. Новая норма по количеству ударов, по абсолютно новой логистике вот этих ударов, по абсолютному, ну, такому... противоборству, что ли, да, противоборству, которое вышло на новый уровень. И эта осень, многие же предрекали, она будет кровавой, она будет тяжелой. Вот эта тяжесть и кровавость, она, похоже, начинается. Нет, на количество ударов, безусловно, каждая жизнь важна, и сегодня Зеленский сообщил после прошлой ночи о том, что 4 погибли, и, ну, 4 человека погибли, 44 ранены, это после такого удара. Но дронов или целей, потому что там где-то дроны, где-то ракеты, было 805. Я встречал цифру, что под 900, немножко больше за 900. В общем, стремится вот это количество ударов непосредственно к показателю вот 1000. 1000 за раз. И все привыкнут, и все, собственно, будут с этой 1000 за раз, ну, тем или иным образом свыкаться. Хотя свыкнуться с этим тяжело, вот даже мы сейчас ведем прямой эфир, и точно так же, вот аналогичным образом, аналогичным курсом мы понимаем, что, вот, в общем, атака идет, и вот прямо сейчас тоже дроны летят там, в районе Борисполя, в сторону Киева. В общем, вот так выглядела карта обстрела прошлой ночью. Прошлой ночью, собственно, был удар, нанесен по столице, Одессе, в Харькове, в общем, везде гремело, как говорится, и по-настоящему сложно было, наверное, всем тем, кто надеялся на этот мир, ну вот что он придет. Его оттянули, отсрочили, Трамп дал очередные 2 недели, но обстрел был очень знаковым. О знаковости этого обстрела мы сегодня будем говорить, наверное, такой красной нитью проведем вот этот вот, что называется, ну вот такую, протянем эту историю, да, по поводу того, что, где и как происходило. Но, в общем, выглядел вот так Майдан Независимости сегодня. Утро, центр, Стелла. Сегодня было попадание в кабинет министров Украины. Вот так горело, очень много фотографий, это все сразу разлетелось, это все сразу зацепили средства массовой информации всех рангов и всех мастей, все и абсолютно, ну, скажем так, расхватали вот эти картинки. Вот так выглядел непосредственно этот пожар, да? Вот такие кадры пришли. И вот как герб Украины на фоне пожарища, значит, там 7-й этаж. В общем, по-разному трактуют, где и куда попало. Значит, одни говорят, что, в общем, это Министерство финансов там находится. Ну, наверху. У нас финансы всегда главнее, у нас финансы всегда наверху. И вот там, наверху, Министерство финансов, так сказать. Ну, в общем, вы поняли. А под Министерством финансов как раз-таки была, собственно, Свириденко, премьер-министр. И, конечно, сказали, это дроном специально ударили и так далее. Правда, вот если так разложить все по полочкам, то многие пришли к выводу, что, погодите, ну, судя по сводке Минобороны Российской Федерации, которая сегодня поступила, судя по количеству ударов, вполне себе самое защищенное место
в Украине, а это Банковое, это правительственный квартал, это правительственное здание. Вот это здание, кстати, это бывшее здание НКВД, то есть его построили при Советском Союзе для для НКВДистов, да, и все как бы так, кто помнит, конечно, эту параллель проводит, но тем не менее. Эшелонированная оборона. Нью-Йорк Таймс выходит с публикацией и говорит, прорвали оборону Киева. Все. А что дальше? То есть, получается, безопасных, да, недосягаемых для российских целей уже нет мест на территории Украины. Плюс этот сам факт вот такого удара, он подтверждает, что тщетно дальнейшее вот это вот, скажем так, сопротивление стран Запада не подстегивает, а наоборот, как бы хочется опустить руки со стороны Запада, что, мол, вот пробивают кучей целей и достигают даже вот зданий, скажем, вот такой важности. Однако там среди российских аналитиков военных ходит вообще другая версия всего происходящего, мол, туда бить было бессмысленно. То есть давать картинку, показывать, что, смотрите, в сердце столицы громят здания, ах, все, это вот для пафоса, Путин там кровожадный, надо его усмирять. Но не было задачи такой, даже если это российское орудие туда прилетело, скажем так, поражать именно этот объект. Тем более, что появилась версия, что вполне себе может быть или отклоненный, сбитый, подбитый дрон, или вообще ракета ПВО, потому что ПВО в правительственном квартале просто все заставлено, и там уже все равно, жилые, нежилые дома. В общем, удар такой был, достаточно мощный. Кроме непосредственно этого удара, вообще прилетело по столице, сложился в Святошинском районе подъезд, в общем, трагедия, жуть, ужас. Но поражает другое. Поражает то, как власть, или те люди, которые называют себя властью в Украине, вообще относятся к этому. Начнем, к Кабмину вернемся сейчас, начнем с Кличко. Ребята, это какой-то, я не знаю, там, первый курс факультета журналистики. В Святошинському районі сильного пошкодження зазнав цей 9-поверховий житловий будинок, частково зруйнований з 4 по 8 поверхи. В Святошинському районі також було влучання уламків в 16-поверховий житловий будинок, через що виникла пожежа на 15-16 поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стало ще в 2 9-поверхових будинках. Смотрите, тут как бы два варианта. Или есть целенаправленная задача смакование этого политиками. Вообще Кличко замечен не в первый раз, когда прилетает по Киеву, он там ходит, его красиво фотографируют. Сейчас он, видимо, понял, учуял эту критику. Там обычно как, с пресс-службы прибегает к мэру фотограф и делает красивые эпические кадры. Сейчас не, сейчас вот в стиле, как вот сводки с фронта, селфи, у него руки длинные, размах рук, конечно, боксер какой, да, то есть, и вот он сам себя вот этот, получается, вот таким вот образом вот так вот снимает, ходит и снимает сам себя, и рассказывает, смотри, вот столько этажей сложилось и так далее. Но вот давайте послушаем, а люди где? Люди, Виталий Владимирович. Горіли також, ми бачимо, і автівки, складські приміщення СТО поряд, і в Дарницькому районі. То есть он все сказал. Складские помещения и СТО рядом, и в Дарницком районе тоже. Хорошо хоть сказал, то есть понятно, куда били, но попали вот куда попали. В 4-поверховій будівлі на пожежу на 3-му і 4-х поверхах. Частково також зруйноване прикриття і... Смотрите, это как бы статистические данные. Это вот сухая статистика. Ее можно открыть, прочитать, чтобы вот без что нового ты нам принесешь этой информацией. 3-го та 4-го поверху будинків. Зараз тривають роботи. Уламки ми бачимо, це був шахет, герань. Тривають зараз роботи. Герань. Теперь все понимают, что правильно называть герань, потому что модификация проходит необыкновенная у этих смертоносных дронов. І служби на місці надаємо допомогу всім постраждалим. Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є наслідки влучань. Прохання звертайтесь, ви отримуєте всю необхідну інформацію щодо допомоги. Значит, что нам поведал, вот смотрите, мэр города, который подвергся обстрелу,
Он нам рассказал подробно, что там, куда попали, какой там все. Так интересно, слушайте. Нет, ну, это действительно эта информация нужна, ну, чтобы понимать, оценить масштабы. Ну, так скажи, какой ущерб, сколько людей, они же до последнего, то есть там не понимали, они разбирали завалы, то есть там несколько человек погибло. То есть один из самых болезненных, массированных ударов 4 жизни. Потом напишет Зеленский. То есть эта информация ни о чем. Здесь нужно какую помощь предоставить, что идите в штаб, обратитесь, мы вам сейчас поможем. Или там информацию по поводу помощи мы вам сейчас предоставим. Нормально. То есть, ну, мэр зато всем рассказал, показал. Вот этот пиар на человеческом горе, на человеческом... ну, давайте честно, на эту квартиру в Святошинском районе, возле складов, там, да, вот возле СТО всяких, люди собирали поколениями. Там есть много кадров, где, ну, не стал сегодня вставлять в шум, где вот общаются с людьми, ну, просто с очевидцами, там, или жителями этого дома, или жителями этого подъезда. Но это пенсионерки. При всем уважении, там, конечно, там, ну, надо уважать возраст тоже. Это все люди, которые собирали на эту квартиру. Она там доставалась от их родителей, от их там дедушек, бабушек, правдами, неправдами, покупали в этой хрущевке. Или кому-то досталось там от предприятия, которые работали раньше, да, не так, как сейчас. Ну, вот так, диверсифицировано по цехам, и когда все развалили. Ну, то есть, это вся жизнь вот в этой... там, хрущевки, брежневки, у людей вся жизнь. А нам мэр рассказывает, значит, не о людях, его ж люди избрали. Он нам рассказывает, идите в штаб, все получите. Пиар дикий происходит на каждом обстреле. И это политическая реальность. Вот это политическая реальность. Ну, вернемся к кабинету министров, бывшему зданию НКВД. Свириденко. Юля-2. Премьер-министр Украины. Какое там? Третье лицо, да? Значит, выкладывают фотографию изнутри. Смотрите, смотрите все, я на фоне развалин на 7-м этаже. Вот что наделало там российское оружие. Вот так вот, сразу, быстро. Ну, а потом, немножко позже, как бы решила и видео записать. Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Я, вот смотрите, тут же как, чрезвычайное происшествие, ночь. Понятно, что она вот как это, в чем была, как в чем дома была, премьер-министр Украины. То есть я вообще подумал, что это какая-то, не знаю, там, соседка или там корреспондентка какая-то. Вот премьер-министр, смотрите, на фоне этих развалин, премьер-министр, но вот со своим телефоном себя снимает, вот это все. Тактика одна и та же. Смотрите, мол, я с места событий не накрашена, прибежала, примчалась, вот горит мое рабочее место. Смотрите все. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки, локалізована пожежа. Обязательно надо вот так камеру покрутить. Мы видим. Ну, конечно, мы так бы не увидели без тебя. На площі 800 метрів квадратних наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядало таким чином, що Росія не готова. О, а вот тут начинается интересно. Все выглядит таким образом, что Россия не готова. Не прагне миру, не готова до перемовин, тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися. Вот так вот. Отличный повод, отличный месседж, отличная картинка для того, чтобы, ну там, давайте больше денег, давайте больше ПВО, давайте больше санкций, давайте больше душите Россию, смотрите, что они делают. То есть дрон или ракета ПВО, или, не знаю, там, с обломки, непонятно, что угодило, ну, был взрыв, потому пожар, соответственно, что-то с боевой частью угодило. Каким-то образом, вот в угол здания, вы же видите, угол здания. Но все тут сразу примчалась Свириденко, там, накраситься не успела. Вот это вот все, в чем была, то есть, ну, не по дресс-коду, как она обычно одевается, вот это все, давайте больше помощи. Видите, Россия не готова. Возникает вопрос, а зачем? Зачем России тогда было бить по кабинету министров?
ну, по зданию НКВД. Хотя, знаете, кабинет министров и НКВД, это дальше в программе, мы с вами обсудим там, ну, вот очень много общего. И, видимо, как это, не человек, не место красит человека, а человек место. Здесь и так подходит. Но на самом деле реакция пошла. Выходит Урсула фон дер Ляйен, вышла, говорит, ой, какой тяжелый удар, один из самых мощных ударов, мы санкции введем, мы вот это все, мы вот и потолок на нефть, и потолок без нефти, вот это вот сейчас будет, вот мы сейчас, вот все поддержим Украину, Путин не должен выиграть. Выходит Бессент как раз-таки параллельно с этим курсом. И объясняет, что так мы, Америка, тоже будем рассматривать усиление санкций, то есть вторичные санкции, но Урсула, давай с нами, давай как-то так вот вместе. Президент Трамп і віце-президент Венс мали дуже продуктивну розмову з президенткою ЄС Урсулою фон дер Ляйен у п'ятницю. Значит, ну это понятно, тонкости перевода, она не президентка ЕС. ЕС это бюрократия, президента выбирают, этого никто не выбирает. Никто от слова совсем, вот, ну, этого чиновника. То есть, ну, хорошо, так перевели, президентка ЄС. Потім вона зателефонувала мені, і ми обговорюємо, що можуть зробити разом ЄС та США. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібна підтримка європейських партнерів. Якщо США та ЄС діятимуть разом, ми змагаємось. Як довго протримається українська армія проти російської економіки? То есть, значит, если... Это вот мне напоминает, помните, вот это Зеленский, когда шел в президенты, говорил Вакарчуку, а он сейчас национальная легенда, Зеленский же ему вручил национальную легенду, говорит, мол, если ты да, то и я да. Вот это сейчас примерно похожая история. То есть, Урсула, да, ну так давай, мы тут, да, вторичные санкции, но вместе. А то получается очень интересная картина. И тут с позиции Соединенных Штатов Америки, ну, она выглядит вообще своеобразным образом. Значит, Франция покупает сжиженный газ. Как не в себя просто. Бедных словаков и венгров выпечили на передовую. Фицо на выходных приезжал, ну, так расшаркивался перед Зеленским. И так, и это. Ну, не помогло. По дружбе все равно ударили, хоть там нефть, она, ну, эта инфраструктура, это часть дружбы, она гнала в другую сторону, но тем не менее. То есть удары продолжаются. Зеленский четко сказал, нет, это наши санкции, будем лупить по НПЗ, будем лупить по нефтеперерабатывающей промышленности и по всей инфраструктуре. Ну, вот как выглядит? То есть они покупают быстро-быстро, установив себе какой-то там потолок цен, да, то есть опуская как-то, стараясь, да, и быстро-быстро сгребают, насыщаются энергоресурсами, а США должны вводить против таких же, как получается, и Европа, которые покупают российские энергоресурсы, санкции. Ну, то есть все нормально. То есть Штаты должны заплатить не так, как вот просто, как это, открытый счет, да, или там пустой чек, то есть пиши сколько хочешь, мы нарисуем, дадим, как было при Байдене, а они теперь пытаются провернуть, вот это очень важно понять, они пытаются провернуть ту же самую схему, но только в отношении энергоресурсов и санкций. Поэтому Бессент, все берут вот этот кусочек видео Бессента и делают как сенсационное заявление, что все, сейчас, как влупят санкции. Но это на поверхности, а немножко, если заглянуть, ну, туда глубже, туда вовнутрь, или там за шторочку заглянуть, вот о чем идет разговор. То есть, давайте не покупать, все вместе. Якщо США та ЄС введуть більше санкцій і тарифів на покупців російської нафти, економіка Росії зазнає краху, і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Вот это самое главное. Значит, смотрите, какая душещипательная история возникает. Речь сейчас идет не о России. Ну, вот как поставках именно из России, хотя Европа, ну, покупает энергоносители, ладно. Речь идет о других странах. А каких, спросите? Да вот тех, которые там всю неделю под звуки музыки парадов Китая обсуждали. Индию, Китай, вот этот подсанкционный один корабль, второй корабль с сжиженным газом на этой же неделе, параллельно празднествам, параллельно ШОС, параллельно, ну, празднествам победы 80-летия во Второй мировой войне, то есть они приходят, эти корабли, и им никто ничего не может сделать. Как? Санкции? Нет, они идут. И получается, Европа
как бы вместе с США должны ввести санкции против Китая. Проблема в том, что США могут себе позволить поиграть в тарифы, и то очень осторожно. Вы видите, как отсрочили на 90 дней, потом еще на 90 дней вот эти тарифы Трампа или там пошлины Трампа. А Европа этого позволить себе не может. Ну, не может, потому что, простите, это абсолютное обезжиривание Европы. Поэтому это все, вот смотрите, вот морковка вам. Сейчас Путин ослабнет, российская экономика рухнет, давайте, действуйте. Но вы же этого хотите. Ты же, Урсула, об этом написала сегодня, какой тяжелый был удар, такой дерзкий удар по Киеву, надо что-то делать. Делай, делаем вместе, давай. Придет Урсула на Махач или не придет? Вот тут вопрос, президентка Европейского Союза. Но, смотрите, сейчас на самом деле эту волну подхватывают глобалистские СМИ и вот ее несут. Смотрите, сейчас страшные санкции будут против России от США. Вы где-то слышали о санкциях Европы? Они 19-й пакет, там 20-й, 21-й, 25-й пакет. И что? Что-то произошло? Ничего не произошло. Они вот вводят эти пакеты с пакетами, ну, а требуют от Америки: давайте вторичку, давайте так что-то мощное. Но глобалистские СМИ эту тему будут раскручивать всю будущую неделю. Вот прям с завтрашнего дня посмотрите, будут выкладки, сейчас как будет умирать российская экономика, там про бензин поговорим, про, ну вообще, то есть про кровь экономики, про людей, про труд. В общем, сейчас начнется. Там все выхватывают цитаты Грефа, говорит, вот там рубль переукрепился, надо сбавлять, еще там, в общем, с экономикой плохо. И это сейчас будут нести и раскручивать. Почему? Потому что вот, Трампу спросили, готовы США усилить санкции против России? Yes, I am. Понимаете? Ну, то есть, все ж на него набросились, он же встал, он же под лучами, под софитами. Но всех интересует один вопрос. И вот там один докричался, ну, мол, готовы? Yes, I do. Yes, I am. Да, готовы. Ну, так, а кто говорил, что не готовы? Ну, готовы. Фишка с этими санкциями, что Трампа заставляют ввести какие-то санкции. Вопрос только, насколько они с Кремлем согласованы. Потому что я показывал в четверг у Дмитриева, который экономикой занимается, внешним курсом, да, контактами, партнерством. Там же пандочка, медвежонок, тигренок, это Индия, и орленок. Сидят вместе, чай пьют. У них все хорошо. Ну, вот эти сверхдержавы или там крупные державы. Игроки, короче. Они пьют чай. А вместо чая получается Европа и Украина. Ну, Украина, наверное, не чай, Украина может, или может быть Украина чай, они там блюдечко. Ну, вот так это все выглядит. Больше подробностей об этой готовности, на что готов Трамп, выдал Хассент. Ну, вот мы Бессента. Это же как это, финансовый блок США. Вот это Бессент, а это Хассент. Хассент. Есть такой глава Национального экономического совета. Хочу начать с того, что произошло ночью. Россия нанесла очень серьезный удар по Украине и Киеву. Они даже попали в здание украинского правительства. То есть, смотрите, как задает журналистка вопрос. Значит, ужас, мощный удар, все просто трепещит, все рушится, валится. Они даже попали в здание украинского правительства. Надо что-то делать. Ну, Хассент, ну, родненький. Осуждают ли США это нападение? И чего вы ждете сейчас, чтобы ввести санкции против России? Ну, как вы знаете, я не являюсь одним из советников президента по внешней политике, но в Национальном экономическом совете мы отвечаем за то, чтобы санкции были введены. Значит, что говорит этот Хассент? Он ее сразу послал, говорит. Значит, я вообще как бы... Я человек маленький, то есть там, как отбиваться от России я не знаю, но у нас наш совет, он как бы занимается санкциями. Мы занимаемся тем, чтобы они были введены, мы советники, мы советуем.
Ну а там, как остановить Россию, это же дело такое. И чтобы люди, которые помогают России в ее войне против Украины, например, Индия, покупали российскую нефть, мы готовы ответить им экономически. Поперхнулся. Ну, Индия просто такой жирный кусок, он поперхнулся. И знаете, новости прошлой ночи очень разочаровывают. И я уверен, что сегодня и завтра будет много разговоров об уровне санкций и сроках их введения. О сроках введения дополнительных санкций против России. В конечном счете это зависит от президента, но да, это очень разочаровывающая ситуация. Ну, то есть вот и весь комментарий. Очень важно, ну вот, пользоваться теми ресурсами, которые дают плюс-минус меняемый перевод, потому что Хацента понесли украинские телеграм-каналы как просто... Вообще, кто это? Национальный экономический совет, советник. Вот он как бы, кого он представляет? Людей, которые там советуются и советуют. Но не советник там Трампа. Санкции хочет вводить или не вводить? Ну там Трамп, Конгресс, да, Сенат, вот, политический, это политический шаг. То есть, о чем они поговорили сейчас? Ой, какой тяжелый, да, такой удар. А санкции, да, санкции всегда готовы, всегда можем ввести санкции. Вообще, конечно, удар действительно был страшный. И страшный тем, что это пристрелочный удар по Украине. Почему я так говорю? Потому что на самом деле мы увидели рост числа целей и примерно, ну, были и страшнее, конечно, когда говорим о человеческих жизнях, нужно делать эту оговорку, что все должны быть живы, да, но тем не менее несопоставимый рост целей, которые поразили Украину, и, соответственно, потери, ну там, тяжелые потери. Каждая жизнь, безусловно, важна, и тем более и раненые, тяжело раненые, и там те, которых не стало, но тем не менее. После вот этого обстрела ночного в столице, под Киевом, даже трагедия случилась. 3 лошади погибли в одном из конных клубов. Що тут жили коні? Так. Тут жив, в першій ліваді жив Осік, а во второй Мактум. Там жив Тест. Вони від першого удару вони залетіли на площадку і вже третім ударом їх добило. Тобто вони, перших 2 вони живі були. І на третій вже все. Тобто вони питалися вижити. Якби залишились тут, то можливо б були цілі. Непонятно. Ну, в общем, там действительно ужасные кадры, YouTube такое не любит, но, в общем, было 3 удара, то есть, смотрите, 3 удара, то есть была какая-то цель, значит, вот туда, это под Киевом, тоже там населенный пункт небольшой, там конный клуб, и лошади просто, они выскочили после первого удара, да, вот, ну, туда, в загон свой, а если остались там, то... Ну, они испугались, выбежали, и, в общем, там их обломками или осколками, в общем, и поразило. Тяжелейший, на самом деле, обстрел, и эти обстрелы, они вот продолжаются. Они продолжаются, и идет прирост этих ударов вместе с интенсификацией боевых действий. Однако не всем, скажем так, эти моменты понимания, да, то есть сегодняшнего дня, не всем доступны. Вот «Украинская правда» пишет, значит, потеряв в августе на Покровском направлении 5 квадратных километров, подразделения сил обороны смогли восстановить контроль над 26 квадратными километров украинской земли, сообщил Сырский. И, ну как это все красиво подать? Опять-таки, мы, конечно... Ну, имею в виду мы, украинское, да, журналистское сообщество, не Wall Street Journal, там, не New York Times, не Washington Post, не какие-то там другие таймы. Ну, как смогли. Сырский о Покровском направлении. В августе вернули в 5 раз больше, чем потеряли. То есть все были, конечно, в шоке от этого сообщения. Ну, а что? В 5 раз больше, чем потеряли. Покровское направление. Только люди, которые следят за заявлениями там, Сырского, за ситуацией на передовой, за подходами, они могут это объяснить. Я вот, например, могу вам объяснить, почему вот такое родилось, что за август месяц как бы освободили больше, чем потеряли в 5 раз. Потому что Сырский дробит направление.
И его, конечно, сразу пошла атаковать в хвост и в гриву Марьяна Безуглая, говорит, там, черт на него, такой-сякой, нехорошими словами, но она давно с ним воюет в медийном поле. Но тут же вопрос в другом. Так а чего там? Вот он, Покровское направление. Это где? Это вот там, вот этот вот после этого прорыва, который как бы непонятно еще до конца. Отрезали, не отрезали, перерезали в 2 местах. Что там происходит? Зачистили, не зачистили. Вот если там рапортуют, что зачистили там 3-4 населенных пункта за только День независимости, ну этот период, то конечно, да, там они на 5 квадратных, а мы на 25. Дробит направление. То есть мы берем лупу и вот наводим на какой-то отдельный участок фронта и говорим, о, вот это Покров, вот здесь, смотрите, у нас хорошо получилось. А что там у вас хорошо получилось? А это где? Ну, там, возле Покровска. Возле Покровска это Покровское направление, а Покровское. Вот так и рождаются вот эта вот чушь, которую пишет украинское средство массовой информации. Вот, например, карта Deep State. Все четко и понятно. Ну вот, смотрите, сколько за август, это все август, с 1 по 31. Смотрите, как меняется карта продвижения. 5,25, о чем вы? О чем вы? Это вот только если по карте. Между тем, страшные же вещи происходят вокруг вот этих всех беспилотников и там, ну, условно, в других частях, на других концах фронта. Это Deep State тот же, да, аналитики, асинтовцы. Вот они, пожалуйста, публикуют набор фотографий. Это красивая, ровная, но она и была хорошая. Но после большого строительства Зеленского, конечно, вообще замечательная какая-то трасса. Ну, кстати, визуально узнаю вот эти места. Много раз там ездил на автотранспорте. Это трасса Славянск-Изюм. Славянск-Изюм. Вот так вот она выглядит непосредственно на фото, а вот так вот она выглядит на видео. То есть эту трассу отрабатывают уже. Эту трассу уже берут под огневой контроль. Разного типа дронами, совершенно разными, скажем так, средствами поражения. Вот так вот. Эту трассу перерезают. И вот эти, ну, скажем так, останки или остатки вот этой техники, которая туда едет, это основной и самый главный такой узел снабжения, соединяющий Харьковскую область, Донецкую область. В принципе, так и ездят, да, так и ездили всю жизнь по этим дорогам, поэтому они такие плюс-минус были нормальные всегда, но и теперь до этой дороги дотянулись. Для того, чтобы понять, что это вообще как бы, да, вот, ну, что за трасса, о чем речь, ну, все предельно просто. Вот карта Deep State боевых действий. Чтобы все просто понимали, что вот Изюм, вот Славянск, вот линия фронта. Сейчас идет движение на Светогорск. Движение очень и очень плотное. Судя по карте Deep State, опять-таки, это не показатель, потому что тоже опаздывают, тоже как угодно. До самой трассы остается там 23 километра. То есть FPV-дроны поражают колонны или одиночные, скажем так, ну или одиночную технику, которая перемещается вот по этой логистической трассе. Получается, что условно из логистики, кроме вот этого коридора, который поддерживает вот эту линию фронта, который атакуется сбоку вот этой клешней, не остается ничего. По логике вещей, вот нужно куда-то сюда перемещать и здесь, да, вот уже отсекать. Но это же очень серьезный, скажем так, выход там, оскол, это очень серьезное захлопывание кармана. Это правда большие территории, и линия обороны, вот, которая, по идее, может вот пролечь вот здесь, она может абсолютно спокойно перенестись вот сюда. Потому что, ну, условно, это расстояние, это не расстояние. Вот здесь пройти. И получается, что дорога жизни остается, условно перерезая вот здесь, в районе Балаклеи, ну, со стороны Харьковской области, то есть
делая вот это нависание, этот балкон, который перережет коммуникацию, остается только вот одна дорога жизни с Павлограда. Ну, Павлоград и туда, в ту сторону. Ну и здесь Запорожье, Вольнянск, но здесь уже очень опасно. То есть мы понимаем, что так вот, если широко распахнутыми глазами посмотреть на фронт, то здесь перерезание этой трассы — это откат по боям, по боевым действиям на очень и очень далеко. Плюс, скажем так, ландшафт, который формирует здесь Северский Донец, все идет к тому, что вот эти две клешни, они будут захлопываться вот таким вот образом. И все это понимают, но делают вид, что все нормально. Ровно так же делают вид, что все хорошо с Купянском. Ну, что тут Купянск? Ну, Купянск, ну подумаешь. А то, что боевые действия идут уже в самом городе, то, что туда зашли, и идет сейчас битва за Купянск, и ВСУ вынуждены отступать из этого очень важного, такого узлового, есть вот Купянск узловой, узлового населенного пункта, который тоже является, ну, которые тоже замыкают такую клешню по речке Оскол. Об этом тоже все молчат. Увидели в центре города, в Купянска, российских солдат с флагом. Это они ДРГ запустили. Проходит 3 дня, я прям посчитал, 3 дня, все, бои в самом Купянске. И очень серьезно фильтруют информацию оттуда. Очень серьезно. Понятно, что нужно время, чтобы выждать, чтобы каким-то образом, потерпеть, да, сразу не пороть горячку, там, понятно, что 3 дня, стабилизация, там, где кто, будет понятно, это война, но война уже идет в самом Купянске, о котором несколько месяцев сообщения по телемарафону и подобным средствам массовой информации мы слышим только какие? Да вот такие. Нет света, нет воды, нет тепла, люди есть, но мало. Горстка людей сидят, выживают. Чего они сидят? Ну, правильно, ждут, пока война закончится. А как закончится война? Ну, вот таким вот образом. Причем это касается и других направлений, где были успехи. На этой неделе, вот буквально там, вчера-позавчера, даже вчера, заявили, что вот эти успехи Сырского, о которых он говорит, ну, смотрите, в 5 раз больше освободили, чем потеряли на направлении, коснулись Сумскую область. Во-первых, многострадальная Сумская облгосадминистрация выглядит сейчас вот так. Вот таким вот макаром. Ее опять обстреляли сегодня. Вот она опять, ну, понятное дело, там она не предназначена уже ни для чего в плане своего функционала. Все это прекрасно понимают. Но самое главное в этой истории, когда вот областной центр, на который изначально не претендовали со стороны России, ну, то есть не было это в целях и задачах, главное сделать красивый кадр, вот такой. Из разбитого окна. Бутылка вот эта пластиковая. Баклажка тоже пластиковая. Вот это вот все. То есть, ну, это понятно, что воды нет, да, то есть надо там запасик брать, водички. И вот, но главное, что там куча флагов. Украинские там области. Евросоюза флаг. Оцените, какой кадр сделал. Какой необыкновенный кадр сделал фотограф. Ну, прям потушно. Прям очень потушно. А что происходит вообще с фронтом? Вот кто может объяснить? Разные люди пытаются. Вот по-разному. Что такое? В чем дело? Почему дроны долетают? Кто может, скажем так, объяснить вот эту тяжелую историю? Ну, пытаются некоторые спикеры, около военные или прямо военные, пытаются каким-то образом, чтобы понятнее было. Вот есть такой, скажем так, бывший радиолюбитель, известный, много от него публикаций, много у него берут комментариев, такой флэш военный, да, Сергей Бескреснов. Он занимается рэпом, ну вот, как бы, чем занимался, тем и пригодился. Толковый достаточно мужик, но фишка не в этом. Вот этот удар по администрации сегодня демонстрирует нам Униан.
Но комментарий же этого флеша поражает. Значит, это беспилотник, вот сегодня попал в Сумскую облгосадминистрацию, который россияне называют БМ-35. Его ранее в Украине называли Италмаз, ошибочно. Италмаз, это, смотрите, этот сам же флеш, они же наблюдают, берут эти беспилотники, сравнивают. Это гибрид Ланцета и Шахеда. Ну, там, Герань и Ланцет. То есть они как-то, в общем, переделали, сделали гибрид, и вот, пожалуйста. Значит, ранее этот флеш писал, что конкретно этот БМ-35 станет настоящей бедой для Сум. Враг фактически, пишет флеш, превратил полигон для его испытаний. То есть это новый беспилотник, испытанный уже конкретно в Сумской области. Вот конкретно, на войне. Гибрид одного, там, бульдога с носорогом. Из-за того, что дрон передает оператору аналоговую картинку, помешать ему может комплекс РЭП для подавления видео в диапазоне 3,3 ГГц. Но таких, собственно, нет. Мы этого не делаем. Что же мы ждем? Чтобы все города разнесли, сокрушается эксперт. Ну, военный сам по себе. То есть, а что же мы делаем? То есть конкретная частота, есть конкретный рэп, есть конкретный беспилотник, который передает картинку в реальном времени, его ведут, его видно. То есть весь город как на ладони. Сумы сегодня подвергся удару. Что делаем? Ничего. Погодите, как ничего? Так у нас же Сырский же не только квадратные километры освобождает. Сырский же говорит, мы сделаем многоэшелонированную вот эту вот оборону против дронов, против, в общем, ПВО. Все в ПВО. Мы сейчас вот... Это говорилось 3 месяца назад. 3 месяца назад, еще 3 месяца назад. То есть это постоянно на языке, это постоянно повторяют. Но получается ничего не делают. Хотя вот вам флеш, вот вам частота, вот вам рэп. Настройте рэп, подберите на эту частоту и сбейте картинку, которая передает и ведет этот дрон. Нет. Это решение абсолютно техническое. Абсолютно такое гаражно-военно-полевое. На этом ты решение не украдешь. Ты же не покажешь, как это делают и перепаивают или там, перенастраивают рэп каким-нибудь гостям в каком-нибудь подземном бункере, чтобы потом туда прилетели ракеты, да, вот где собирают много-много дронов и электроники, кофемашины, потом будут говорить, что там собирали, понимаете? Ну вот, и вот Сумы это уже фактически, опробованный полигон для того, чтобы бить и, в общем, выбивать и сносить следующие города. О чем говорит флеш? Он не сгущает краски. Нам так вот человеческая психика устроена, все вешают лапшу на уши и говорят, что смотрите, ну вот будет там что-то на фронте, ну сколько они там будут? Они будут идти еще там полгода до той границы, а может и год до той границы с Донецкой областью. Да они не могут и не в состоянии взять областной центр, и Харьков вообще невозможно взять. Вы что, это очень крупный город. Да они там по чайной ложке отгрызают, не переживайте, все хорошо. Сегодня я прочитал, там, по-моему, Daily Sunday, в общем, воскресное издание, вот это Daily Mail, и там вот обозреватель политический пишет, и вот он правда, понимаете? Вот, а вы же еще наложите это на стерильность западного мозга журналиста, да, на его образ жизни, ну, имеется в виду картину мира. Это вообще просто для него открытие. Открытие это как вот упало на голову яблоко, эврика, сказал бы, да, или там в ванну прыгнул бы, эврика, понимаете? Открытие он сделал, говорит, а как так получается, что с одной стороны мы говорим, что Россия слабая, у нее сейчас рухнет экономика. Ну хорошо, не завтра, но послезавтра рухнет. Вот сейчас Трамп ведет, мы европейцы еще что-то ведем. И вот рухнет экономика. А с другой стороны, мы как бы боимся. Ну, то есть, что Россия на нас нападет. Так она же слабая, она же завтра, она вот на Украине зубы обломала. Видите, как надо немножко просто подсобить. Так а чего мы боимся, что она на нас нападет? Reuters выдает материал о том, ну там на чиновника немецкого сослались о том, что до 2029 года будут тратить 10 миллиардов евро на то, чтобы подготовить население к войне.
Ну, там бомбоубежища, курсы всякие, гражданскую оборону, в общем, чтобы могли себе помочь, там, бункеры, подвалы, укрытия, вот это все. Нормально, взяли 10 миллиардов, распилили. На фоне чего? На фоне страха, что будем воевать с Россией. Те же самые немцы, сегодня тоже Вашингтон-Пост, это, кажется, уже написал, о том, что там какой-то запас предложили равиолли. Ну, равиолли. Пельмени, короче, за равиолли решили взять, как бы закупить про запас, а то вдруг война, у нас равиолли нет. То есть абсолютный какой-то маразм. То есть если вы рассчитываете сейчас сокрушить экономику России, заставить Путина сесть за стол переговоров, а сами сидите и боитесь, так подождите, а как она с вами будет воевать, эта Россия, раз она слабая? А, получается, не слабая. А если не слабая, то зачем воевать? Давайте как бы наоборот договариваться. Понятно, что надо там готовиться, ко всему быть готовым. Это с позиции Европы. Но как-то так давайте разруливать. Железный дикобраз уже эти свои иголки пообломал. Ну, в общем, вот такая позиция. Ну, вернемся в Украину, к нашим экспертам. Почему так много прилетов? Все говорят, бьют по гражданским, бьют целенаправленно по гражданским. Ну так а почему так много прилетов? Почему не получается наладить нормальную систему ПВО, слежки? Ну слушайте, сейчас вот везде вот эти телеграм-каналы модные. Даже дело не в телеграм-каналах. Вот сейчас в районе Киева запустили вот эту, ну такую зональную тревогу. Ну то есть не везде-везде. Там, раз и включили по всей стране, а вот так плюс-минус. Но есть же мониторинги, есть же, ты же понимаешь, о чем речь идет. Так а почему там на дальних подступах, над полями где-нибудь там, да, или еще? Понятно, что там жалко этих 3 лошадей, но тем не менее это все равно какая-то сельская местность, где поля в основном, или какие-то там ипподромы, или какие-то там конюшни, вот это вот все. Ну, там же это же лучше, чем многоквартирный дом. Или там сидеть из города стрелять пулеметом по шахеду, а потом, чтобы эти пули вот такого размера пролетали людям в окна. Почему этого не сделали? Людей не хватает. Украинцы не хотят воевать, представляете? Лакейчук есть такой представитель там организации Украина-НАТО. Это он в эфире прямого даже прям поспорил с журналисткой. Так. Лакейчук у нас чего-то не хочет, как говорится, входить в эфир. Ну и бог с ним. Поспорил, в общем, кто виноват? Да, ну понятно, кто виноват. Виноват конкретно тот украинец, который не хочет идти воевать. Нет людей в ПВО. Никто не хочет идти в ПВО, представляете? Вот опять украинцы виноваты. Как журналист говорит, власть виновата. Вы что? Не, власть не виновата. А вот люди виноваты. По поводу фронта и о том, как там все хорошо, ну, это, конечно, отдельная история по поводу этих людей, да, как над ними издеваются. Живеться, що проснувся зранку, то й добре, що живий. Проснулся утром, и хорошо, что живой. Это межевая, прифронтовой населенный пункт, внимание, Днепропетровской области, где сегодня был зафиксирован, это, правда, не в сторону межевой, в другую сторону, но тем не менее, прорыв, то есть наступление. Там есть 2 села, карта Deep State рисует, что, в общем, ну, между ними, там, Соловьево, в общем, туда. И продвижение такое зафиксировано. И Минобороны России рапортуют, что война уже на территории Днепропетровской области полным ходом идет. А это немножко там дальше, там на каких-то 10 километров. Страшно. Світла немає, вже звикли. Інтернету немає, приходимо в центр. Вода, слава Богу, в колодязі є, добра є. Ну, поки що живемо, а далі видно буде. А дрони? Тікаємо днем під дерева, в сараї, в хату, а ночі страшно. Чути кожен звук, як вони летять. То есть вы видите, Днепропетровская область, Днепропетровская. Нам все говорят о том, что вот, да все нормально, мол, не переживайте, все хорошо. Там до Днепра, когда там это придет, все. Днепропетровская область межевая. Погано, звісно, без світла, тому що нічого ж не, холодильник, все відключений.
Ну нічого, що за світ? Що буде за світ? Та нічого ти не бери. Погано Скільки без світла вже? Ой, 16 числа не без світла. Чекайте, скільки днів, ви що? Це жахливо, звісно, ну ще терпімо, тому що тепло. Тепло, розумієте? То ще терпімо. А Але- як почне холодати, то це ні, тому що звичайні зігріті, я ж кажу, як людям на масиві жити, навіть газу немає. Як? Частина межової хоч є газ. А на масиві немає ні світла, ні газу, ні зв'язку. Просто воду пустили, що вчора пустили їм воду. Все. За місяць один день. Пенсію немає як отримати, а вони не дають по карточці. Чого найбільше не вистачає межівчанам сьогодні? Пенсію отримати, саме Хай відкриють. Соціальне, соціальне. Де купити самого елементарного. І нехай дають гуманітар карти. Найближча аптека Першотравенськ і Петропавловка. А я їх. Ну вот так. И потом будут говорить, да нет, нет, вы что, какая Днепропетровская область, все хорошо, мы освободили больше, чем у людей нет света, у людей нет хорошо село, там, ну, плюс-минус ПГТ, да, то есть люди понимают, там есть нормальный колодец, откуда можно воды набрать. У людей нет возможности пенсию снять с карточки. Всех же загнали в эту карточку, да, карточка тебе. А где, как у света, и куда ты пойдешь без света с этой карточкой? И вот они вот там, вот так приходят, сходы вот такие, видим контингент, состав, пенсионеры все в основном. И вот сидят вот они чего-то ждут. Но это же Днепропетровская область, межевая. Ну, как бы, а война туда идет. Война идет туда. Сегодня, кстати, очень интересно по поводу там, до каких пор и куда там собирается Россия. Вырвался как бы материал с интервью Кадырова. Вот Кадыров, пожалуйста. Говорит, что условия, при котором возможен мир в Украине. Дает интервью и говорит, что значит, действия, как они говорят, в зоне специальной военной операции комментируют, говорит, что мир возможен только если Украина станет регионом или округом России. Я вообще не сторонник остановки боевых действий при нынешнем положении дел в зоне. Считаю, что прекращение боевого действия сейчас нам невыгодно, сказал Кадыров. И цели и задачи СВО взяты не с потолка. Это гарантия безопасности всей нашей страны. Мир на наших границах возможен только тогда, когда Украина станет регионом и округом России, считает глава Чечни. Такое заявление, ну, отрезвляющее. Всех тех, кто думает, что, ну, все завтра закончится. Но я продолжаю думать, что завтра все должно закончиться. Да, действительно, судя по тому, что как врут условно вояки, ну, типа Сырского, да, по квадратным километрам, как выдают поражение за победу, как, вот опять-таки, вот эта межевая, которая там бабушки, вот эти пенсионерки, рассказывают, как им живется. А это как? Это считается, ну, мирная межевая? Без света, без воды, дроны летают, они там прячутся от них. Это как? Это там зона боевых действий или не зона боевых действий? Ну, тут сложный вопрос. Когда у них нет ничего, да, то есть это уже получается, ну, скажем так, война там. Это не мирный населенный пункт. Плюс это все идет дальше, дальше и дальше. Военным путем все эксперты говорят, что это невозможно. Ну, мол, захватить, но заставить капитулировать возможно. Потому что дальше все развивается с геометрической прогрессией. Нет, нам могут, конечно, украинцам дать фламинго, и мы там несколько фламинго там забросим куда-то попадем. Но проблемы, которые вот там, просто потом будет эффект карточного домика. А это должны понимать люди, которые обладают информацией, которые так вот не просто шумят, как мы сейчас с вами здесь в прямом эфире обсуждают, что происходит. И получается очень интересно. Вот Кадыров говорит вся Украина, округом или регионом России. Орбан делает очень интересное заявление сегодня. Он говорит о том, что по сути вот этот вот проект 3 Украин подтверждает Орбан. Говорит, вот вы говорите в Евросоюз Украину. Хорошо, какую Украину? Вот эти все обещания помочь, взять в Евросоюз, гарантии безопасности, это фактически раздел Украины, говорит Орбан. То есть будет часть, условно, западная, будет демилитаризованная зона. Демилитаризованная зона. Ну, то есть
там говорят 40 километров буфер. Ну окей, 40, там не 40, там 1500 фронт. 40 перемножить на 1500, и вот вам целая страна европейская, почему нет? То есть будет 3 Украины. Одна западная, вторая демилитаризованная зона, а третья российская. Это сегодня заявление сделал Орбан. Каким образом это все читается? Кроме ударов которые выпечили, конечно, да, и для картинки это очень красивые удары по правительственному зданию, все, вот смотри, Урсула, он говорит, рвет на себе белесые волосы, кричит, мы сейчас введем. Американцы говорят, мы тоже готовы, давайте вводить санкции, давайте все поставлять. Ну, ударили же, куда? А был еще удар по мосту через Днепр в Кременчуге. А что садись тут? Я ебал. Если что, убегайте. Это как бы пацаны, мужики, ну молодые люди, слышно по голосам, что они вот смотрят в ночное небо, ну тут не видно, там луна светит, полнолуние же сейчас. Они видят звук и примерно понимают, луна же ярко светит, как движется дрон, герань, один дрон. Вон он летит, вон он в мост летит или куда? Вот он, блядь, возле моста прям. Садитесь, ебать! Убегай! Вот так вот, убегайте, кричит. То есть, они видели один дрон, и, собственно, вот, ну, взрыва слышали 2. Ну, ладно, может, там какие-то, скажем так, да, все-таки река, эхо, в общем, ну, неважно. Мы видели, как один дрон поразил мост. Через это мост железнодорожный. Вот так вот он выглядит после удара через Кременчуг. То есть мы понимаем, вот это сверху, эти все тросы, там, понятно, электротяга, понятно, есть инфраструктура, здесь повреждена вот опора. Говорят, несколько дней через этот мост теперь не будут ходить поезда. Преимущественно нагрузка этого моста, ну, там, специалисты говорят, пассажиропотока или там грузоперевозок, а понятно, какие грузы, да, возят, то есть, ну, где-то 15-18%. Да, пройдет там дней 5, его восстановят. Там ничего критичного, хотя, конечно, картинка вот из кременчугского местного паблика, ну такая, конечно, апокалиптическая, да, там это все только убирать надо будет дня 2, наверное, разгребать. Особенно вот радует огнетушитель там рядышком, понимаете, вот тоже такое, ну, замечательный кадр. Значит, обычно вот эти, ну, вот эта ветка, эта артерия используется для того, чтобы возить поездами грузы на Сумы как раз-таки, которые вот обстреляли вот этим БМ-35 сегодня, и Харьков, который тоже вчера был прошлой ночью под ударом, под угрозой. Ну, там как, там нормально, там можно там, этот гей-автопробег провести, а потом днем, например, да, а ночью там получать удары. То есть это какой-то такой сюрреализм жизни в Харькове, и ну, о нем многие говорят. Зато футбольную команду детскую говорят, вы сепаратисты. Ну, ничего, ну, такие сепаратисты, понимаете. Поэтому мы детскую футбольную команду, они плюнули, уехали, снялись там с какого-то детского футбольного чемпионата. Ну, то есть, эта ветка железнодорожная туда. Смотрите, вот этой беды и остановки на несколько дней, ну, оценивают дней 5. Нужно будет там поменять провода, в общем, расчистить. Нанес один дрон. Один. Люди, знающие, говорят, что это просто пристрелка. Они теперь примерно поняли. И зная о том, как последнее время бьют дроны по важным объектам и артериям, может залететь и 15, и 20 в одну точку, ну, в один объект, будь то какой-то, ну, там, или завод, или какой-то большой объект, вот как этот дрон. Вот они просто поняли, какой ущерб, посмотрели, прикинули. И дальше, вот все же как ждут. Невозможно разрушить мосты через Днепр. Ну, имеется в виду, надо лететь и там сбрасывать вот эти кабы,
пабы, вот это все, чтобы... Или ядерным оружием по плотине. Ну, нам так рассказывают наши военные эксперты, украинские, да? На самом деле, все просто. Ты выводишь из строя мост, или подъезд к мосту, или развязку на мост на сутки, на двое, на трое. А если одновременно? А если там 2 моста каких-то? А если 4 моста через Днепр? А как поезда ты перенаправишь? Это сразу, да, преимущество где? На фронте. Истощение в грузах военных тех вооруженных сил, которые находятся на другом берегу. Ну, это классика. Здесь как бы я не открываю никакой секрет. И поэтому, когда говорят, сколько там они будут брать, сколько там, успокойтесь, там, это год еще будут выходить, там, этот Славянск, еще фортеця. Ну, вот Купянск, мне вот интересно, Купянск это фортеця сейчас или нет? Вот это правда очень интересный вопрос. Что, как долго вот эта ситуация, которая сейчас в Купянске, будет там продолжаться? Купянск находится в окружении, за спиной река Оскол. Ну, вот это клешни вот эти, да, Купянск на самом Осколе, то есть его с другого берега там помощи наоборот. То есть помощь с одного берега на другой. То есть в миниатюре, это вот ситуация, положение дел в Купянске, оно похоже на то, что, ну, в общем-то, в России. Хотя они там Оскол перешли, Днепр еще нет. Но вроде как готовятся в районе там островов. Тоже есть такие наметки, что, в общем, и Антоновский мост и берут под контроль и отрезают кусок Херсона, один из районов города. Поэтому получается, что события могут ускориться из-за ситуации на фронте. И то, что нам показалось какой яркой картинкой, ну вот, яркая картинка, имеется в виду, Свириденко с телефоном, смотрите, разрушили, Кабмин горит, с вертолета его гасят. Это может быть лишь вспышка. А ситуация может пойти каскадно, обрушением. Буданов вышел. Он любит на эту тему поговорить, а что там будет в 2030 году, а что там будет дальше. Интересное, кстати, інтерв'ю Буданова. Давайте пару фрагментів розглянемо. Генерале, а до 30-го року що може зробити Росія? Як вона може змінити свої можливості? Зараз готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до 37-го року. Ударний темп там до 30-го року. І це наймасштабніша програма з часів 80-х років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму. Вот это вот, смотрите, Буданов рассказывает о программе перевооружения, там, сейчас сумму там назовет космическую, там, 1,5 триллиона. Вы смотритесь в глаза этого журналиста, вот этого. Это он там в соцсетях там всех ругает, такой весь патриот. Вот смотрите, вот так вот глянешь, кажется, умный человек. А рот откроет, что-то как-то вот не складывается. Біля 1,2 трильйона доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації і переозброєння. Це серйозна програма і серйозні кошти. А щось може змінитися? Знаєте, як кажуть, що от Путін же не вічний. Як ви ставитесь? Ні, на це, якраз от на це. Вы поняли уровень вопроса? А что-то может измениться? Ну, типа Путин не... Это как... Ну, он же берет интервью главного разведчика Украины. Там Путин не вечный. Что-то вот может измениться? Вот ему сразу говорит, нет. Нет. Они выполняют план перевооружения. Там дальше надо просто понять, выполнят на эти там 1,2 триллиона, не выполнят, там на 100%, или на там, 40, или на 60, или на 80, там, типа успеют или не успеют. Факт, це не вплине. Це означає, що, діточка, ти будеш менше їсти, так? Ну, щось таке. Тобто питання в тому, То есть, деточка, ты будешь меньше есть. То есть, ну, это вот этот анекдот, там, папа, там, водка подорожала, ты будешь меньше пить, нет, ты будешь больше кушать. Ну, вот это вот все, это похабный анекдот. Это ж он, это он... То есть, что ему говорит Буданов? Говорит, есть программа, вот, сумма вот такая. Говорит, значит, русским будет плохо. Значит, есть будет нечего. Чи витримає все це російська економіка?
Давайте так, вони можуть виконати плани там, не виконати план, недовиконати там на 60% виконати. Ви розумієте, коли йде мова про 1,2 трильйони, то навіть 50% це колосальна сума. Це колосальна сума. Колоссальная сумма. Триллионами меряется. Триллион. 500 миллиардов. Ну, если половина, например, да? То есть, это на перевооружение. Даже если вот в половину, это колоссальная сумма. Он же пытается там россияне меньше кушать, там туда-сюда. Как это можно проследить? Вот смотрите, у Буданова есть несколько этих стадий. Риторически он говорит потужно, ну там вставляет потужные слова, но суть его комментариев иногда вот умных людей ввергает в такое состояние легкой паники и подергивающегося глаза. О чем речь? Вот пример очень простой. То есть шахеды уже стали геранями. Меня там несколько раз в эфире тоже разные эксперты поправляли и так далее. Это мы все знаем. То есть герань 2, герань 3. Вот, например, о чем вот Буданов хочет донести. Но там это очень тяжело сделать через вот такого человека, который, ну, как бы интерпретирует, ведет беседу и дает вот эту как бы площадку для того, чтобы Буданов что-то мог сказать. О масштабах российского производства. Масштабы. Это фотография сегодняшняя. Значит, ну что, ну какая-то часть. Написано Герань 2, ну понятно. Ну Герань, ну 2, ну вот маркировка. Смотрите, когда нам рассказывают эксперты, но не приводят никаких конкретных цифр, вещей, еще чего-то, ну, на что опереться? Нам лгут. Вот это вот момент. Вот можно на него же опереться. И некоторые так вот прикинули и оперлись. Модель, ну, номерной знак. И 32, 65, 55. Вот такая модель. Где-то месяц назад был И-28, 43, 5. Ну, что-то такое. Такое число было. Тоже было фото, тоже этой части, этой герани, и вот так. А теперь мы берем эти две цифры и складываем по датам. Получается, за август, вот это же как, это серия идет. Там же идет 1, 2, 3, 4, 5, и оно растет. Вот это серийное производство. За август, в котором Украина, по версии Сырского, отвоевала в 5 раз больше, чем потеряла на Покровском направлении, Россия изготовила 4220, как минимум. Ну, то есть мы не понимаем еще, может там большее число, да, тем более сегодня только 800 целей. Может большее число конкретно этих гераний с маркировкой И. Да? То есть 4200 за месяц минимум, может 5, может 7 в месяц они изготовили. Это идет, ну как, понимание масштаба конкретной герани. А сколько всего еще остального? Кстати, об остальном. У Буданова спросили, ну, мол, Буданов, как бы, ну, это, конечно, эпизод вообще феноменальной тупости українського медіапространства і вообще во що його превратили. Послухайте. Одна із таких, я вважаю, психологічних операцій була під назвою «Орешник». Пам'ятаєте цю історію? Ну, що ж пам'ятати? Вона, здається, досі триває, так? Значит, вопрос звучит. Одна из психологических операций «Орешник». То есть, поняли? Изначально в вопросе звучит то, что это, ну, какая-то выдумка, какой там орешник. Это все, ну, как бы, ну, такое. Ну, какой орешник? Ну, это все просто взяли и все. И пульнули этими болванками. Он у них не готов. Он вообще, ну, какой орешник? Это говорит, это задает вопрос, как бы, ну, этот Вахтанг, да, этот задает вопрос Буданов.
А що Це не психологічна операція, це реально існуючі озброєння. Розкажіть, будь ласка, що нам відомо про це? Ну, це проект «Кедр», установка «Орешник», як вони самі вже її назвали. Це, скажімо Заметили вот этот нервный смешок Буданова? так, балістична ракета середньої дальності з гіпершвидкостями. На жаль, це досить серйозна зброя. Серйозна загроза для нас. Ну, перехопити її ми не зможемо. Все, коротко и понятно. Перехватить мы ее мы не сможем, это серьезное оружие, это не психологическая операция. Нам же как говорят, то, что там что-то происходит, это все, это вам, это ИПСО. Орешник, ИПСО, его не существует. А некоторые даже говорят о том, что не существует вообще даже ядерного оружия, понимаете? То есть вот так это работает. Орешник, ИПСО, сидит Будан и говорит, не, ребята, мы не перехватим. Это вот пример того по поводу масштаба, по поводу, количества, вот сейчас качество, но тем не менее мы должны ж биться. Стальной дикообраз. Прошлой ночью, параллельно с тем, что ударили по мосту, ударили по Кабмину, ударили вообще вот рекордное количество ударов, Одесса, в Запорожье прилетела, в Харьков, там, в западную часть страны долетела. Даже залетел дрон в Польшу. Все, в Польшу дрон залетел. Ну, залетел и залетел. Что вы там, сильно поляков много слышали? Не, никто не хочет этого всего, лезть там куда-то. Залетел и залетел, залетел, вылетел, ой, хорошо. Упал, не упал, да бог с ним. Никому не интересно. Но мы бьем по дружбе. Бьем по нефтепроводу «Дружба». Значит, вот этот удар. О нем очень, поэтично, таким вот, не знаю, каким-то с придыханием рассказывает Мадяр. Мадяр, которому Венгрия запретила все на свете въезжать, шенгенская зона. Это, собственно, его видео, да, вот это он опубликовал, вот как поразили в Брянской области кусочек вот этой инфраструктуры нефтепровода «Дружба». Значит, сам момент атаки вот выглядел еще вот так. Дронами, все как положено, вот идет удар, взрыв. Это та дружба, о которой шутил Зеленский, за которой, за дружбой, за которой ездил Фица. Это она. Та самая дружба. Ну и вот такие последствия сняли местные жители. Вот самого масштаба, да, возгорания после атаки дронов в Брянской области. Значит, Сиярто сразу вышел, говорит, ребята, нефть идет, все нормально. То есть, как это, don't push the horses. Все хорошо, это не туда. Действительно, эта ветка, вообще этой сети нефтепроводной, она обеспечивала перекачку из белорусского НПЗ, там, Гомельского, да, в сторону Российской Федерации. Ну, так, по крайней мере, описали эту ветку со стороны Украины, да, мол, поэтому по ней бьем. Мол, смотрите, бензина у вас нет, такие высякие. Ну и действительно, по России действительно большие проблемы с бензином. Они, кстати, начались раньше, и почему-то с Приморского края в основном, но каждый раз, там вот сегодня пришло сообщение, какая-то группа подпольщиков в России, которая сотрудничает с Украиной и называется «Черная искра». Вот что новенькое, слушайте. Название придумали «Черная искра». Там где-то это в России сидят подпольщики. И вот это вот. И сегодня один из НПЗ в Краснодарском крае они подожгли. Ну, мол, там не дроны полетели, они там что-то диверсию какую-то сделали, и вот горел этот НПЗ. И еще один НПЗ горел. И вот это вот, собственно, мы видим ситуация с дружбой. Это как бы украинские санкции против России, объяснял на этой неделе Владимир Зеленский. Мол, там, с ним ругался Сиярто, как мог. Венгрия ругалась как могла. Фица приехал, но Фица даже приехал на поклон, потому что выверено, демократически, все очень так с таким дипломатическим языком. Но он побывал, видимо, на параде в Китае, проникся вот этим всем духом, да, и очень, очень вежливо. Кстати, интересно, когда вот 2 дня назад приезжал Фицо
тоже такое наблюдение сделали местное. Блокпосты поснимали, слушайте. Пустые блокпосты вот этих погранцов, ТЦКшников, которые по Закарпатью всех ловят. Ну вот как-то так получилось. Да? Европа же, все хорошо, там проводили встречу, Кошту привезли, Совет Европы. Ну, то есть все нормально. И вот Фица поговорил с Зеленским. Да, не договорились по поводу энергоносителей. Зеленский сказал, если это будет не российское, то тогда пускай будем качать. А если качать российское, то не... Фица говорит, цена. Ну, Украине тоже на этой неделе, в общем, так воздалось немножко. Есть проблемы с трансбалканским перегоном с Румынии и Молдовы газа. Там прикрутили и подняли цену. Это в тот острый период, когда вот сейчас, в сентябре месяце и в октябре, нужно максимально накачивать, качать, набирать вот эти объемы газа для зимы. Ну, Свириденко, у нее все хорошо, она говорит, 80% мы готовы к зиме, но это было до попадания в Кабмин. Что будет после, мы посмотрим. Там, тем более, Министерство финансов, может, калькуляторы попробивало, и, может, не досчитаются чего-то. В общем, Украина продолжает бить по НПЗ, продолжает бить по дружбе. Украина продолжает вводить вот эти, как Зеленский говорит, мои санкции, те, что мы можем ввести. В России наблюдается ажиотаж с бензином, там Московская область, вообще в разных регионах, но предельно пристально пропаганда обращает внимание на территории неподконтрольные. Луганск. Туда тоже прилетело в НПЗ на днях, и там тоже, как и в разных регионах, острая нехватка бензина. Она приезжали, ах ты, балды, блядь, все, бензина нет, мне слов нет, блядь, как радостно в душе. Я сейчас на заправку приехала, блядь, они говорят с 11, не раньше 11, блядь, дружище, я бы с радостью постояла бы в очереди. Я безумно люблю стоять в очереди, но, сука, у меня ребенок, которого нужно забирать и везти в реабилитационный центр, понимаешь? А дело такого рода, что... То есть вы посмотрите, очень много машин. Значит, тут, смотрите, тут двойная, как бы, двоякая ситуация. Понятно, что нашли какую-то эмоциональную на взводе, ну там, на маникюренную, накрашенную, такую с донбасской подачей проблематики женщину, да, и ее как бы выставили и переложили, ну вот смотрите, ну она сама выставляет, но это воспользовались там украинские, да, смакующие проблему разные ресурсы. И вот они ее выставляют и как бы демонстрируют. Но параллельным образом посмотрите, сколько машин. Посмотрите, как, ну, на улицах. Прикиньте, ну кто, там, я там, например, бывал, я там знаю, да, вот Луганск как выглядит, и тогда как выглядит, то есть, ну вот просто, объективно. Какие машины, посмотрите, в очередях. То есть, понятно, что сейчас нас фокусируют на этой проблеме. Проблема есть, она серьезная. Без бензина не могу его отвезти, мне очень нужен бензин. И сейчас в 11 дня начнется ебаный раз. Будет, блядь, километровые очередяки, блядь, заправлять опять бензин, блядь, а я останусь без них. Все, блядь, а как мне не истерить? Что же написано? Только по талонам, понимаешь? Вот, только по талонам, блядь. Он есть, сука, он есть. Но только по талонам, понимаешь? А если ты... Только по талонам. А мол, ты простой смертный, ничего не получишь. Отличная картинка показать. Ужасы. Но вот примерно по уровню разгона, я не говорю, что проблема как раз есть. То есть, смотрите, Донецк, он без воды, и там тоже там какие-то вот эти там накрутка 800%, они там продают бутылированную воду с большой наценкой на каких-то там заводах, да, вот этих, которые власть придержащие, собственно, там, они их хозяева, бенефициары, они там крутят вот эту воду, очищают и продают в бутылках, хотя в кране нет воды. То есть, смотрите, коллапс в Донецкой области с водой. В Луганск, смотрите, нет бензина. Обычный смертный, тебе, понимаешь, а не бензин. Привезли бензин 3 тонны. Сейчас я вам покажу, сколько машин, вы просто охуеете. Я с места не сдвинусь, блядь, мне надо заправиться. Ну просто, смотри, какая красота. Ну, вот такая ситуация. Вот такой длины очередь.
Причем это в разных регионах, но это вот конкретно Луганск. Вот это в Луганске. И это все, вот смотрите, больше всего мне нравится, что это вот перемога, победа. Ну вот так мы их. Вот так мы их. Проблема в том, что в этой войне и в технической составляющей, и в других, скажем так, подходах, там, логистических, еще каких-то, соперники учатся друг у друга. То, что сделала, условно, Украина со своей, ну, давайте так, инфраструктурой поставок топлива на заправке, просто ждет Россию и вот эти территории, ну, пускай там европейскую часть и что-то еще. Просто ждет их. Это малыми группами, бензовозами. То есть бензовоз едет дальше, да, от базы, скажем так. Это сетка. Все же испытывали точно такую же нехватку в начале боевых действий в 2022 году и примерно понимают, как из этого выходить. Просто машина в России больше, ну, немножко нерасторопнее, может быть, где-то времени понадобится немножко больше. Но пока вода в Донецке, бензин в Луганске, удары по НПЗ, дефицит на 95-й Соляру и там 92-й еще худо-бедно там в средней полосе России найти можно. В общем, вот это берут как вот повод принудить Путина закончить войну. Вот даже так. Почему? Да вот возвращаемся к интервью Буданова. Приїжджали, ах ти балди. Бачите ви серйозні істотні можливості для російської армії посилити, наприклад, мобілізацію та збільшити кількість озброєння. Ось як ви оцінюєте ці загрози з боку нашого ворога? Тому що це ж теж треба відстежувати. Серйозне питання, дуже серйозне. Початком моєї відповіді буде наступна теза, що в 2022 році Російська Федерація провела часткову мобілізацію. Значит, возникает вопрос. Ну вот смотрите. Риски, что Россия объявит мобилизацию. Ну вот, по типу Украины, да, то есть мобилизация. Обязательная мобилизация, частичная или полная, в общем, это серьезный риск. Мол, пойдут россияне воевать. Смотрите, у них там бензином проблеми, там, в общем, економіка рушиться. Це теж факт, всі про це знають. Після цього вона робила все можливе, скільки б для неї це не коштувало, для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує. А росіяни можуть реально в великих обсягах погнати на війну срочників? Я знаю, що цей процес відбувається. Строковиків нема сенсу. От якщо вони підуть шляхом мобілізації, да, вони різко зможуть наростити кількість і просто кидати їх ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато. То есть, ну, смотрите, тут вы уже поняли все об этом ведущем, что он хочет. Он как бы срочники, ну это же тема. Срочники — это молодые ребята, которые пошли в армию. Ну, там, после школы, или после института, или после какого-то учебного заведения. И это же типа срочники, что он там обучился полгодика, там, это армия, это обычная. Там, это всегда очень триггерно. Это очень триггерно. Буданов сразу его отсекает, говорит, нет, они просто могут объявить мобилизацию. Ну, по специальностям, по профессиям, нечто подобное, что объявили в 2022 году. И это действительно принесет очень серьезные проблемы. А якісь антивоєнні, можливо, це смішно прозвучить? Це смішно. Смішно, правда? Да. Взагалі. Все, неинтересно. Антивоенные какие-то могут быть настроения родиться? Нет, это смешно. Антивоенное ничего не родится. Нічого немає на Росії. Дивіться, настрої, якщо почати мобілізацію, негативні в суспільстві, ті тенденції, вони будуть. І це те, що вони побачили, коли в 22-му році зробили, і одразу максимально швидко спробували це припинити. Так а почему они увидели настроение и прекратили? А Украина нет. Вот странный какой-то тоже подход. И всегда же меряешь на Украину не потому, что там хочется чем-то помериться, а потому что, ну вот я украинец, и вот меряю на Украину. То есть они попробовали, поняли, что не-не-не-не-не, вот не будем, и пошли по пути контрактов, вот этих выплат и всего остального. Але чи зупинить це, скажімо так, російську машину? Ні, не зупинить. Не зупинить. А ось ці черги на бензоколонках якось впливають на настрої, чи вони їх теж ігнорують? Ігнорують. Немає.
Ну, то есть вот эта вот луганчанка, это, которая там несколько раз пыталась, и которую взяли в оборот и раскрутили, что смотрите, как у них там плохо. То есть так она ни на что не влияет. Ну, все. Нет, это не влияет. Буданов, ты как-то погоди. Это же украинский нарратив, что, смотрите, у них очереди на заправках, это же вообще очередь на заправке принудит Путина остановиться и встретиться с Зеленским. Где? Не в Москве. Может, в Киев приедет Путин к Зеленскому. Тот ему в интервью тоже, в свою очередь, как бы позвал, да, приезжай в Киев. Путин, бедный, не знает, куда деться от очередей на заправках, от этой луганчанки, которая матерится, криком орет, собирает чемодан, говорит: Ушаков, поедешь со мной, все, карету мне и вперед туда, на Киев, к Зеленскому договариваться. Вот так это подают на Банковой. Ну, то есть, это серьезный фактор, это действительно неудобство. Ну, и Украина с этим столкнулась. Вот точно так же, как дальнобойное оружие. Ну, так в России есть дальнобойное оружие, она его все отстреливает 4-й год подряд. Эта войну как-то сломала украинцев? Ну, то есть там сломила, все, перелом какой-то? Нет. Нет. Точно так же и бензиновая история. Сломила, там, блэкаутная история. Сломила? Нет. Не сломила. Вопрос только, разница существенная, что Россия на свои и сама, а Украина с партнерами, с которыми то мирится, то ссорится, ну, в общем, с партнерами. Ну, вот как Фицо примерно, который так реверансы поотвешивал, ну, вроде как ударили по дружбе, но не туда, не в том направлении, которое шла нефть, поэтому Венгрия пока ее получает. По поводу людей, кстати, и мобилизации. Это принципиально важный момент. Подход. Вышел депутат «Слуги народа». Есть такой Нагорняк. Вообще непонятно, кто это. Вот правда. То есть даже не задумывайте, даже не гуглите. Депутат от «Слуги народа». Говорит, в чем необходимость украинской армии? Да все хватает. Дронов хватает, пушек хватает, оружия хватает. Люди нужны. Найбільше виклик у військових. Те, що я чую, там, обіжаючи фронт, люди кажуть, вже не дрони потреба, не машини. Найбільша потреба – везіть людей. От просто везіть людей, коли ти запитуєш, з чим наступний раз приїхати. Більше відео дивіться. Ну, то есть, людей везите. Ну, так все и возят. ТЦКшники работают в 3 смены. Повесили бодикамеры, обсудили 3 дня. Потом они как бы есть, как бы нет. Нет, по законодательству положено хранить запись 30 дней, ну, как у полицейских. Ну, как-то это все вообще ни на что не повлияло. Мобилизация шагает по Украине и продолжает свою кровавую поступь. Но я хотел бы сегодня коснуться отдельных вот таких случаев. Важных случаев. Одесса. Рассказ парня, одессита, который столкнулся с уличной мобилизацией. Человек работает на болте, но болт не такси, а болт доставка. Ну, то есть у него рюкзак зеленого цвета большой и велосипед. И вот он как бы доставщик. Меня обокрала ТЦК. Расскажу историю поподробнее. В общем, вечером вчера город Одесса, ехал возле китайского рынка, кто знает. И меня заметили 2 буса там. Один начал прижимать. Заметили 2 буса. 2 буса. Заметили. К обочине. Там, значит, открылась дверь, значит, молодой человек, там все такое. Как бы я знаю, чем это все пахнет. Никто не будет просто проверить мои документы, скажет, ну ладно, все, спасибо, до свидания. Понимаю, что сейчас не без разговоров закинут в бус, права будут нарушены, и вариантов как бы никаких у меня нет, кроме как бежать. Вот. Ну, короче, я делаю резкий разворот на велосипеде, велосипед клонит на бок, теряю управление, приходится спрыгивать, сзади поджимает еще один бус, и мне приходится скидывать сумку, болт на пол, и получается... Я между 2 этими бусами, которые поджимают, я успеваю проскочить. Дальше метров 100, наверное, я убегаю от ТЦКшника. Он немного отстает, я там перепрыгиваю через забор. И дальше я не знаю, не смотрел, не видел, как он конкретно. Я там, получается, перепрыгнул через гараж и пошел аккуратно. Там была возможность пойти посмотреть, что вообще с моим велосипедом и с моей сумкой. А они, такое ощущение, как будто ТЦКшник не столько за мной гнался, сколько меня отогнать, чтобы я не снял на видео, как они это все закидывают.
Это же блокбастер. Велосипедист, его два буса, ну, запирают его, он падает с велосипеда, бегом, рывок делает, оборачивается, а они велосипед и сумку стырили. Я морально, как в тот момент как-то вообще даже в голову не пришло снять, и плюс я так аккуратно, сдалека, чтобы меня не заметили, посмотрел, как они затащили в бус мой велосипед, затащили в бус мою сумку, и, ну, а что же можно говорить? Это сотрудники полиции, заявление даже не напишешь, я не знаю, чувствую себя вообще в такой беспомощности, просто не передать словами. Меня ограбили, и я не могу ничего с этим сделать. Это было... Не знаю, это ужасно, это такое чувство, когда ты понимаешь свое бессилие. Ну, разве что в ТикТоке это рассказать. Ну вот разве что в ТикТоке рассказать. Это Украина так живет. С чувством бессилия. Значит, за тобой как за собакой гнались, тебя пытались подрезать, ты упал с велосипеда, бросил эту сумку, побежал. А они взяли твой велосипед, твою сумку. Нет, смотрите. Кто-то скажет и правильно сделает, но легко отделался. Как это поговорка, да? Бог там, хорошо, что взял деньгами. Ну, то есть, ну давайте откровенно. Я думаю, вряд ли этот сотрудник Болта может вот так вот легко, да, там, вот, пересчитывая валюту, брать и идти на следующий день покупать новый велик. Это для него имущество, это его цен, это его способ заработать, это его инструмент, это его велик. На кой он нужен ТЦКшникам с сумкой? А это их трофей. А тут говорит, да там полицейский был, получается, я не могу написать заявление, там же получается полиция, кто, куда мне идти? В полицию не пойдешь. И что, как вернуть свой велосипед? Нет, я понимаю, что велосипед, мелочи, там у людей машины, там люди машины на границе бросают, перебегают эти. Кто-то даже с пулевым заснял, ну, автомобиль. И дело не в этом. Вот парню, что ему делать в его ситуации? Ну как? То есть ему никто не купит этот велосипед, ему никто его не вернет. Ладно, поломали, он бы, может, отремонтировал как-то худо-бедно. Так его нет. Его спионерили. ТЦКшники. Это же ужасная трагедия. Это же и ощущение, что ты никуда не можешь пойти. Никуда. И, ну, как это отчаяние, ну, я считаю, что надо в комментариях, чтобы вы написали об этом. Ну, как это? Ну, ты бесправная мышь. Ты никто в своей стране. Ну, правда, в Одессе случаются разные истории. Например, тоже сегодня сообщили, что одессит, не только у одесситов крадут вещи ТЦКшники, и ТЦКшники тоже могут пострадать. Одессит угнал автомобиль ТЦК и поехал на нем домой, вместо того, чтобы отправиться на медкомиссию. Передает полиция Одесской области. Следствие установило, что мужчина, 43 года, в служебный автомобиль сел, на котором его должны были отвезти в в общем, в медкомиссию пройти. Однако на глазах сотрудника ТЦК он пересел за руль и уехал. Машину одессит оставил на окраине населенного пункта, забрав с собой сумку водителя с документами, после чего отправился домой. Ну, полицейские установили, что где он, как он, нашли его сразу. Мужчина признался, что угон был спонтанным, он не готовился к нему заранее. Задержанному инкриминируют незаконное завладение транспортным средством, паспортом и другими документами, ну, ТЦКшника. И теперь ему грозит до 5 лет лишения свободы. Дело уже передали в суд. Но если ты вроде как судят тебя, то вроде ж не заберут на войну. Поэтому пускай судят. До 5 лет. Угнал бусик ТЦК. Ну вот так вот что-то. Вот так решил поступить. И правда многие выбирают тюрьму, а не войну. Это сложный выбор. Сложный выбор. Но каждый делает его сам. Ну, ТЦКшников тоже, конечно, останется. Опять-таки. Ну, бус вернули, все хорошо. За что 5 лет? Они просто оборзели, эти ТЦКшники. Просто.
Сегодня разошлась вот эта публикация в соцсетях. Ротана Крымского, это военный. Значит, он говорит, что мой знакомый вышел из дому, и возле подъезда его приняли ТЦКшники. Без шума, пыли, он спокойно поехал с ними. Через час прошел ВЛК, через час, в одном из киевских военкоматов. И его отправили на ДВРЗ, ну это район там на левом берегу, ждать покупателей. Ну типа, кто приезжает из части и, в общем, пополнение себе берет. Он позвонил мне и спросил, могу я его забрать к себе в подразделение? Ну, этот Ротан Крымский, чтобы этого друга к себе взял. На выходе, ну, то есть, мы быстренько сделали, в общем, ему написали бумагу, в общем, не прошла бумага. Он начал искать другие варианты. И на выходе этому Ротану назвали цифру. Вдумайтесь, $8000, чтобы он забрал его к себе в подразделение служить. Не домой забрал, не как-то через центр мобилизовали рекрутинговый. Просто пойти домой стоит 30 тысяч. Это просто, чтобы, ну, на день о нем забыли. Никаких гарантий, что завтра не поймают. Ну, просто 30 тысяч, это вот ты попал в ТЦК, тебя отпускают. 8 тысяч ты идешь конкретно служить, куда ты скажешь. Ну, если тебе есть кому идти, вот к этому другу, к этому Ротану. Ну, он, конечно, там ерничает, говорит, конечно, за 8 тысяч мобилизовать меня, у меня немножко не хватает денег, надо копить, воровать соляру и, в общем, откладывать на такие добрые дела вместе до перемоги, товарищи, ерничает Ротан Крымский. То есть вы понимаете, до какого уровня беспредела дошло? Мобилизует мужика, тот звонит своему другу, который служит. Говорит, могу к тебе попасть? Ну все уже, ну спеленали. Спокойно, там все, час, ВЛК, все готово, здоров. Вперед. Могу к тебе прийти? Говорит, $8000. Причем говорят это военному, который там на передовой, ну там воюет. А им говорят, 8 штук. И к тебе твой придет. Какие 8 штук? Ну хорошо, 30 плати, и мы забудем о нем на какое-то время, на день, на 2, ну может, не знаю, просто забудем о нем. 30-ку клади, и ты свободен. 30-ку клади, и свободен. Дошло уже до такого маразма, что, ну вот это в Киеве, киевские, что пишут вот такие комментарии. Киев, работаю в такси. Где-то 4 месяца назад нас собрали сотрудники ТЦК всех, и предложили за 10 тысяч гривен привозить случайно жирных клиентов на блокпосты. Если видим, что жирный клиент, который в состоянии заплатить ТЦК, передаем сигнал, нас тормозят, а дальше уже работа ТЦК. Если клиент заносит деньги, ну, освобождается от ТЦКшников, мы получаем 10 гривен. Если нет, то ничего не получаем. Ну, если едет человек в армию, то таксист ничего не получает. 5 из 10 обычно заносит. 5 из 10 обычно заносит. Понятно, что это там анонимный комментарий, не надо тому верить. То есть вот такие расценки, все нормально. Таксист, хочешь заработать? Для ТЦКшника 10 тысяч гривен, пху, пыль. Он-то с него не в гривнях будет брать 10 тысяч. Или сколько? 30. Киевский. Киев. А Кличко, вместо того, чтобы стрим сделать на эту тему, или видеообращение с телефона, с камеры записать, он нам рассказывает, смотрите, тут этажи упали, мы тут все, ищи штаб, тебе помогут. Какой штаб? Это Киев. 10 тысяч гривен готовы ТЦКшники платить клиенту. Но если видят они, на вызов едут таксисты к какому-то приблотненному, ну, возьмет он с него 300 гривен, например, там, из точки А в точку Б. А ТЦКшнику надо, чтобы он через блокпост проехал, или там через какое-то место определенное. А тут раз проверка, привет. Заплатил. Таксист уже знакомый есть, который жирных клиентов водит. Они так и пишут, жирный клиент, все, о, нормально, жирный, сейчас обезжирим.
Вот такие порядки. Везде обман, везде вот просто на каждом шагу, в каждой системе. Вот сейчас, например, вот эта история. Опять, на этой неделе поднимали несколько раз там эти лидеры общественного мнения, все, в общем, ну вы поняли, все вот эти говорящие головы. А давайте платить по 1 миллиону гривен за службу не только тем, кто с 18 до 24, а будем всем платить, или там 25 кому, и всем по 1 миллиону. Пришел человек, 1 миллион тебе. Ну вот давайте так. Так а с этими что? Молодыми, которые 18-24. Душещипательная історія із госпіталя. Ви пішли за контрактом 1 мільйон, так? Цей контракт 18-24? Так, дуже багато пішло і всі дуже вмотивовані. А ви отримали? Смотрите. Не, пацан, дай бог ему здоровья. Вот без всякого. То есть вот он, пускай там руку, там шею вылечит, все будет хорошо. То есть у него это он как бы, он пошел себе, ну там же как... Там же, как говорят, там, можешь себе сколько-то гамбургеров купить, да, там, или роллов Филадельфия. Вот он пошел себе мохито купил. Ну, вот смотрите, как красивый стакан у него с трубочкой, модный, там еще, наверное, шавушечка вон в пакетике. Вот его встречает журналисточка. Говорит, ну как, а он же там форма, ну, нет, это не форма, а он тоже там, в общем, ВСУ, в общем, так, ну, в общем, госпиталь, да, говорит. Все мотивированы, все идут, все хорошо. А деньги? А ви получали деньги? Вже свої гроші. Там виходить 200 тисяч після проходжень при початку навчанів і 300 тисяч вже після 5 днів бойового завдання. Ну то виходить, я тут в госпіталі от 150 тисяч потратив, так поки катався по госпіталях. Нормальная математика. Идешь на контракт. Ну, так как это там немножко по-другому, ну, это как он рассказал, да, как он знает. То есть 200 дают сразу, 300 после там боевых заданий. 5 там или что. Нормальная математика. А если вот после 1-го или 2-го или 3-го или 4-го боевого задания получается вот такое, как с ним, то не дают. Ну, тебе же 200 дали, а он уже 150 потратил по этим госпиталям, мотается туда-сюда. Лечится. Нормальный контракт. Но все мотивированы. Все хотят. Все хотят. Вот так вот. Ух! Какие мощные молодые. Выздоравливай, солдатик. Ну и силовая мобилизация, конечно, тоже никуда не девается. В Черновцах спаковали мужика. Подивіться, Чернівецька об, Чернівці. Що твориться? Просто нелюди. Ти скотина така. Ти такий кончений, щоб ти здох. Скотина ти така. Я вам можу здохнути. Ну... Ну, женщины такие, конечно. Женщины в Черновцах молодцы. Хорошие такие. Бой бабы взяла в захват. Говорит, чтоб ты сдох. Так я, говорит, сдох уже, чуть не сдох один раз. Ну, они же так отвечают, потому что воевали, мы воевавшие. Ну, такие нормальные женщины. Раз, отстранила, все. Саша, текай. И Саша побежал. Это без футболки, мужичок. Вообще, конечно, бег и ТЦК это вот какая-то... Я не мог понять. Ну, вообще, конечно, так... Уроки физкультуры там я любил, когда в футбол играли. Но вообще, конечно, вот эту легкую атлетику, и вот там муж и жена, Савчук фамилия была, ну, были... Я не понимал. У меня в школе преподавали физкультуру. Муж и жена, ну, тренеры, я никогда, то там, в зависимости от класса. Я вот, нахрена нужна легкая атлетика? Ну вот эти забеги на 30 метров, на 100 метров, или марафон 5 километров, или 3 километра бежишь ты вот это по кругу, как дурачок на стадионе. Ну я не понимал. Я не понимал вообще, зачем? Сейчас, похоже, вот это поколение, плюс-минус, да, там 5-10 лет, оно теперь понимает, почему в школе нужно ходить на физкультуру, почему нужно было прыгать в длину, почему нужно было уметь бегать. Уметь бегать.
И что это прям отдельно нужно уделять это внимание. Не в футболах, баскетболах, а вот прям отдельно, чтобы ты там стопа у тебя был на носок, вот это все. Днепр. Феноменальная история. Значит, мужика пакуют, вот такие же, втроем-четвером. Но находится мужик, смекалистый, который высказывает все, что думает народ о ТЦКшниках, и предлагает им посоревноваться по легкой атлетике. Что вы во флисты тут повысаживались людей кошмарить? Вы заебали на Ну, в общем, понятно. Отношение сразу читается. уже. А ну давай догони меня, слышишь ты? Значит, а ну давай догони меня, говорит. Догони меня, вот этот человек. Это, короче, он быстрее тени. От него мы видим только тень, потому что это он снимает на телефон. Конечно, я сейчас от тебя побегаю. Давай, шлюха, давай! Что ты, родная? Вот тебе, ты с***ла, ТЦКшная, галимая. Ну, вот как и все. Ну, было предложено посоревноваться, так сказать. Бегом. Но вроде как отвлек, и тот, которого крутили, в общем-то, сбежал. Нормальная тема. То есть, легкий, учивший на физкультуре, как надо правильно бегать в школе, может предложить, давай, мол, давай за мной, те бросят этого и побежали. Ну или, в общем, в этом случае удалось. Но отношение феноменальное. Феноменальнейшее. Вот еще видео тоже из Днепра. В принципе, и у того, кто гонится, и у того, за кем гонится, отношение друг к другу одинаковое. Значит, они его как бы посадили на 5-ю точку в процессе, так сказать, оповещения. Назвали баньком, ну, другим словом, ну, вы все поняли. И как бы интересуются бумагами. Интересно, вот сейчас вот на них есть бодикамера, вот эта, которую там на прошлой неделе все пиарили, что бодикамеры. Вот он сидит, парень, достает бумажку, они стоят над ним, унижают. И уходят. Мол, чё ты, Банько? Сразу бы показал. Вопрос в том, что человек, когда к нему, так сказать, он не знает, его будет у него возможность что-то показать или нет. Поэтому где-то сопротивляются, где-то убегают, где-то еще что-то. Отдельно, по этому поводу, а именно потому, что так себя ведут вот эти тыловые вояки, которые нацелены против гражданских, совершенно разные комментарии по поводу ситуации с обстрелами. Вот, например, все прекрасно понимают, что там дрон можно поймать везде в Херсонской области. Везде в Херсонской области. Даже были публикации, материалы, отдельные там вояки, бывшие народные депутаты на это обращали внимание, что простреливается дронами, как вот Изюм, Славянск, мы говорили. Точно так же Херсон-Николаев. То есть там тоже сетки, все равно на эти сетки, тоже там, в общем, со снабжением проблемы. Дроны в воздухе все видят, в общем, атакуют. Пишут там, атакуют военных, атакуют не только военных, атакуют разных. Ну вот же случай, но это же просто нечто. Херсон, дрон российский, как бы атакует военных, но не простых. Мы видим погоню 2 ТЦКшников в Херсоне. Ну, дальше понятно. То есть, доходит и до этого. Сразу все вспомнили после этого видео, так а что с этими ударами по ТЦК? Ну, потому что под видео конкретно этим масса комментариев разных. Даже на украинском языке люди как бы поддерживают вот это. Потому что они вдвоем бегут. На видео непонятно, что это за человек,
Это может СЗЧшник, это может еще, это может преступник, может какой-то, может у него там, может он плохой человек, за ним гонятся, хорошая военная. Но по форме того, что мы происходим, легко как бы картину соорудить, что как бы бегут за мужиком, так сказать, оповещать его. И комментарии об этом, что там русский дрон ударил по ТЦКшникам. Как было дело, мы не понимаем. Но комментарии об этом, и они разные, на украинском языке в том числе. Потому что что-то сломалось в этой системе, причем давно. Когда тебе в Киеве предлагают за 8 тысяч пойти в подразделение, которое там ты хочешь, и за 30-ку просто и пошел вон отсюда, 30-очку на стол, ты пошел вон, ты не удивляешься таким комментариям, когда бьют по ТЦК. Удары по ТЦК, правда, прекратились, но не потому, а потому, что работу ТЦК диверсифицировали, и вот эти мобильные ТЦК, разные, скажем так, объекты, где находятся те или иные части или структуры ТЦК, это все ввели очень быстро в действие. Система здесь с такими бабками, с такими поборами, система такого принуждения отреагировала быстро и профессионально. Поэтому есть разные свидетельства, опять-таки, плодить слухи не будем, пошуметь, конечно, можем, что иногда в неожиданные места прилетает, как раз-таки, возможно, разведанное по ним, именно по ТЦКшникам. Но это, конечно, отдельная просто история и графа. То, чем они занимаются, и насколько, какие просто, насколько можно было подорвать веру народа в свое государство и желание свое государство защищать вот такими действиями. Уму непостижимо. На Буковине ТЦК забрали 58-летнего священника Украинской Православной Церкви. Значит, мобилизовали протоиерея Николая Губку. Это настоятель Николаевского прихода в селе Малятинцы Кицманского благочиния, Черновицкая область, Буковина. Значит, священника несколько дней возили по Украине. Очевидно, никто из командиров не хотел брать его в часть. То есть ВЛК, понятно, 58 лет, за час ВЛК, здоров, годен, погнали. Его возили, то туда привезли, то туда привезли. А никто не хочет, 58 лет, куда? Куда? Священник, понятно, но куда? Примечательно, что отец Николай – это настоятель общины УПЦ, у которой в марте 25 года рейдеры из ПЦУ забрали храм. После этого рейдерского захвата они, в общем, с общиной сначала служили на улице, а потом нашли себе какое-то помещение и начали его там облагораживать и так далее. Тут пришли ТЦК, хватанули этого 58-летнего Николая Губку. Отец Николай, в бус проследуйте. И вперед. Сегодня, это было там несколько дней назад, да, сообщили 6 числа, вчера, да, возили его, вообще приняли раньше, то есть, да, дня 4 назад, дней 5 назад, приняли, повозили, и сегодня вот к вечеру, к шуму, сообщили, что вроде как вернулся он домой. Никто его не взял в возрасте 58 лет, священника Украинской Православной Церкви. Забрали храм, те начали как бы собираться в другом месте, в селе небольшом, Черновицкой области. Его вот промариновали через ТЦК. Хорошо, хоть домой вернулся. Отношение, какое отношение может быть там у прихожан, у которых храм забрали, а потом священника увезли, к ТЦКшникам, какое? А у военных тоже, тоже интересный момент, какое может быть отношение? Наверное, вот такое. На эмоциях боец записывает видео с передовой с новобранцем, который поступил в часть, к нему в расположение, от Ивано-Франковского ТЦК. Я хочу обратиться к Ивано-Франкивскому ТЦК. Значит, понятно, тут много будет пропусков, суть ясна. Боец обращается к Ивано-Франковскому ТЦК. Вы, сука, кого вы
посилаєте на фронт, блядь, ось чоловічок до нас приїхав, блядь, побратим вже новенький наш. Питається, блядь, щось, ну гляньте на нього. Вот это побратим. Вон, гляньте на мене, блядь, я не дуже там здоровий. Ну це ж, блядь, Шутить, конечно, над этой историей нельзя. Я подумал сначала, что это Шольц, если честно. Но это как, кроме шуток. То есть, понятно, что там как бы потяганный войной там солдат, да, ему привозят пополнение, которое его как бы должно облегчить его работу. Он говорит, это наш побратим. Побратим. Свежая кровь, так сказать. Понятно, что этот солдат, ну, разные есть люди, и через слово мат, ну а что ты делаешь? Ну, это не тыловой какой-то, его можно понять. Но вот он показывает пополнение от Ивано-Франковского ТЦК. вообще, сука, издевательство. На нього бронік одіть жалко. Броник одеть жалко. Просто. Ви, блядь, сука, Івано-Франківські, блядь. А вас сюди надо, до нас, блядь, на ноль, блядь, на покров, щоб ви, сука, охуели, пи***. Слов нету, блядь. Человек, блядь, куча болячек, блядь, 40, сука, 5 килограмм, если есть, блядь, с мокрыми трусами, блядь. Він должен дома, блядь, ходить, а не тут, блядь, заниматься, блядь, что мы его должны тут вытягивать везде. Понимаете, вот этот Шольц, ну тоже мужик, ну да, вот ему тут 45 килограмм, доходяга. Ну, старый, дохлый. Он тоже не виноват. И солдаты это, бойцы понимают на нуле. Говорят, ну понятное дело, мы тоже понимаем, но мы его должны спасать. На нуле спасать, вытаскивать. То есть, ну, чтобы как бы, ну, выжил же он. Побратим же ж. А это Ивано-Франковский ТЦК, да, тебе, пополнение. А потом говорит, а что ж там у нас с обороной так это как-то не получается? Так там вот сидят, вот пополненные Ивано-Франковскими ТЦК. Просто, сука, слов нету. Нет слов у солдата на передовой. Показал свежую кровь. Вот так. Кефир, зефир и теплый сортир в таком возрасте. Куда ты его, кому ты отправляешь? На передок. А почему? Да, наверное, потому что простой мужик. Ну, простой. Ну, а что? Нет связи, нет лапы, нет ничего. Вообще, простые люди, это, конечно, нечто. Сегодня всплыла информация в местных группах. Скандал. Нововолынск, Западная Украина, предприятие исправительному центру задолжало почти 1,5 миллиона гривен зарплаты зэкам, которые работали на шахтах. А оказывается, с 23 года, значит, зэки были отправлены на принудительные работы на шахты и получали зарплату. Накопился с 23 года долг. 5,5 миллионов гривен. Суд открыл, собственно, дело. Понятно, что денег нет. То есть человек настолько бесправен, что даже вот в тюрьме твой рабский зайчий труд используют и не платят деньги. Все нормально, это зэки. А это кто? А это никто. О, на ноль поедешь. А ты чих будешь. А это вообще там непонятно кто. Это болт на велосипеде. Ну ладно, хоть велосипед с тебя поимеем. Это система государственная. Но когда в Чернигове сегодня разошлось вот это решение суда, это, конечно, просто какой-то. Значит, человек 7 лет получил в Чернигове тюрьмы за то, что 2 зубные щетки Oral-B украл, 1 зубную щетку, другую, там, 3, зубные щетки, зажигалку одноразовую, влажные салфетки и дрожжи, конфетки, тик-так. Значит, в эпицентре, в Чернигове. Все, 7 лет тюрьмы. Нормально. И эти люди будут там за СЗЧ что-то поднимать, какую-то ответственность.
Невыполнение приказов, говорите? О, да. 7 лет тюрьмы за зубные щетки и влажные салфетки. Вот это, вот такая система. Она вырождается. Когда берут деда, и так, для галочки, для количества, все, вперед, ему не важно, ему статистика нужна. Ну я ж тебя отправил. А там вояка в шоке. Говорит, мы что думаем, сейчас придет там новый человек. Они и так там воюют, там, ну, малыми группами. Оборона и так очаговая. Сплошной линии фронта нет. Понятно, что в этом очаге, ну, должны быть сильные, выносливые, там, наученные, наверное, люди, которые там прошли обучение, которые вот, в общем-то, могут. А у него, как этот говорит, военный, трусы мокрые, понимаете? Система клинит и дает сбои. Причем это выражается и в других новостях. О безопасности. Новости о безопасности в мире просто колоссальные. На этой неделе поразило убийство в Северной Каролине в метро украинки. 22 августа это случилось. В общем, ну, украинка просто зашла в метро. Это вот, собственно, на телеканале показывали, собственно, этот материал. Ну и все. Сидит вот это, как бы, достает острый предмет. Ну и, в общем-то, все произошло. Интересно другое, как дальше. Вот он ходит, так сказать, там будет снимать футболку. Людям всем плевать. Их так немного в этом метро в Северной Каролине. Ну так ходит себе человек, ну там чего-то разлили, да, вот это все покапывает. Ну, понятное дело, надо будет как-то скрываться, там переодеваться. Не только в Украине система деградирует, а в мире тоже. Ну, молодая девушка, ну, там, из Украины приехала в метро, села, никого не трогала. Начали поднимать, там, а может знала, а может что. Нет, просто так захотелось. Но в США он сядет. Ну, он уже сел. Понятное дело, там мотив непонятен, то ли под чем-то, то ли, ну, ужас, конечно. Вот так просто. Понятно, что от таких историй, от таких... ну, опять-таки, я общался с людьми по этому поводу. В общем, ты не защитишься. Ну, то есть это... Ну, сзади, из-под тишка, там нет никакого ни конфликта, ничего. Это просто... Ну, это просто... скажем так... вот все равно, что кирпич на голову упал, такого придурка встретить, понимаете? То есть, и она даже не видела его, что он там, как он там. Ты ничего не можешь сделать. Но мне умные люди говорят, что можешь. Есть система, есть превентивная работа, есть вот это все, скажем так, на земле работа. Такая, тяжелая, обычная, ментовская, полицейская. Работа на земле. Ну все же там за свободу личности. Ты что? Это куда ты там? Ну, эта система, как там, да, вот участковых, да, чтобы участковый знал, там, кто у него на участке живет, там, кто там чем дышит, со всеми знакомился, у всех там. Ты что? Это не демократично. Это тоталитарное государство. Точно так же есть мероприятия, которые там системно отслеживают подобных людей с такими сдвигами, которые могут вот такое совершить на ровном месте. То есть меня, мои там круг экспертов, знакомых, с которыми я тоже обсуждал эту ситуацию, они мне говорят, нет, можно работать. Я говорю, так а как ты его знаешь, его перемкнуло прям, ну, говорит, ты видишь только вершину айсберга. О том, кто он, как он, может он это сделать, это все есть инструменты у государства. Государство деградирует просто. Просто деградирует. По поводу украинок в Америке и их ощущения безопасности, сегодня тоже сегодня на этой неделе, в общем, широкого распространения набрал вот этот пост о том, что за 1,5 года в Нью-Йорке столкнулась с большим числом агрессий, чем за всю жизнь в Москве. Пишет, ну, россиянка. В Москве гуляла часами, ходила от Сокола до Курского, сталкивалась с нулем проблем и чувствовала себя абсолютно безопасно, а в Нью-Йорке старалась лишний раз из дома не выходить.
Вот такая вот обстановка. Плюс ситуация, которая по поводу украинки, в общем, которую столкнул на вокзале мигрант ливийский. То есть он за ней следил, она там еще по телефону параллельно говорила с кем-то, с дедушкой, по-моему. В общем, это все ужас, конечно. Вопрос в том, что тут, конечно, в Америке он сядет, посидит, а в Европе там начинают говорить, там она сама упала. То есть тут тоже отношение полиции своеобразное. Но что-то происходит глобально не то. И когда нам говорят, мы хотим сохранить государственность, может, вы хотите сохранить системы, общество, чтобы, понятно, такого не избежишь, но минимизировать, сделать безопаснее на улицах жизнь. Жизнь на улицах в мирное время, в мирных странах, да, или в мирных районах. А может просто мир, потому что есть чем заниматься. И будет после условного мира в Украине, будет чем заниматься на улицах. Вообще, конечно, тоже интересно, да, вот гуляют разные показатели. Вот все знают там индекс Биг Мака, да, там сколько там человек зарабатывает в той или иной стране. Ну, Биг Мака, да, вот так считают все по Биг Маку. А есть, оказывается, индекс Ролекса. Я для себя с удивлением узнал. Сейчас есть метрика, индекс Ролекса. Сколько времени ты можешь с часами Rolex, с коротким рукавом в дневное время находиться на улице, чтобы тебя его не отобрали, пырнув ножом. В Лондоне на сегодняшний день индекс Ролекса меньше 4 часов. В Москве индекс Ролекса бесконечный. То есть Москва справилась с уровнем физической безопасности. Ну, по поводу безопасности вопросы. Ну, индекс Ролекса, конечно, звучит круто. То есть, понятно, что камеры везде от идиота не спасут. Камеры, в общем, так не предугадают вот эту историю. Но проблема безопасности жизни – это важная история, о чем нужно будет задумываться, и уже пора задумываться всем. Просто там украинцы, россияне, которые там до вот этой большой войны, которая изначально с безопасностью ничего не имеет общего, они как бы вот разъехались по миру и увидели, да, вот жизни, отношения, как вообще поставлено все, и нашли с чем сравнивать, насколько и как ты себя ощущаешь в той или иной стране или в той или иной части мира. По поводу Москвы, сегодня, пока там ТЦКшники крутят священников и возят их по частям, предлагают, в Москве сегодня крестный ход прошел. Интересное событие. Заявлено было, что, давайте так, объем этого мероприятия 20 тысяч человек, они все от храма, от храма Христа Спасителя к Новодевичьему монастырю пошли. Вот, кто как называет. Ну, в общем, 10 тысяч, я так полагаю, что было людей. Понятно, там патриарх Кирилл, понятно, что многие это освещают события, потому что это событие называют самым большим в истории крестным ходом в Москве. Его надо отметить в этом ключе. Плюс там, видите, Дмитрий Донской, там Александр Невский, то есть это не столько милитарный, сколько исторический ход. Потому что 500 лет назад княжество Литовское, первый такой был крестный ход, примерно по такому же маршруту, да, был в Москве 500 лет назад, во время, вот, когда Московское царство победило польско-литовское княжество. Да, и отсылая к тем событиям, в принципе, Новодевичий монастырь по этому поводу и построили. Вообще называется это Собор святых московских. Собор московских святых. Вот такой день, вот такой праздник, и вот решили пройтись. Зеленский на днях давал в подкасте в каком-то евангелисту или кому-то, тоже ресурс такой, как бы тоже про христианство. И там у него пытали, мол, а чё, как бы там вы гонения на церковь, у вас еще что-то. Говорит, нет никаких гонений. Просто там вот не должно быть привязки к государству-агрессору, вот это все. Важно, что в Украине тоже крестный ход
и проводился до войны, и проводится во время войны. Последний Почаевский тоже собрал немало людей, тоже примерно столько же, там, да, там, наверное, меньше, конечно, там 5,000, там, до 10, тут может быть больше 10 тысяч. И люди идут в Украине тоже к храмам, участвуют в этих крестных ходах. Но как в Украине подают этот крестный ход? Конечно, с издевкой, с приколами, смехом и издевательством. Значит, тоже как бы христиане, да, представители африканских государств участвовали в крестном ходе. И там люди, как бы, которые шли вместе, и посмотрите, погода хорошая, то есть дело хорошее, праведное. И вот они смеются там, и вот решили как бы, а ну давайте, типа, скажите, что я русский. Раз, два, три. Мы русский с вами Бог. Еще раз. Мы русский с вами Бог. Еще раз. Мы русский с вами Бог. Христос воскресе! Воистину воскресе! То есть взяли этих африканцев и там в украинском сегменте их высмеяли, мол, какие вы русские, ха-ха-ха. Мы русские, с нами Бог, ха-ха-ха, вот это негры стоят, вот это, да, и вы такие-сякие, темнокожие. В этом-то и проблема. В этом-то и проблема. Но не двойных стандартов и подходов. Даже там темнокожий, непохожий должен иметь право называть себя там русским, например, или, ну, скажем, украинцем. То есть у нас, понимаете, какой-нибудь там Эктор Хименес Браво, который попал на этой неделе в скандал, считается украинским. Ну, он там с Венесуэлы, он считается украинским поваром. Ну, скандал такой ниже пояса, не будем в него входить. Ну, он типа выучил 2 слова на украинском, над ним никто не смеется. А над этими темнокожими, получается, смеются. Национальностей, цветов кожи, разрезов глаз очень много под определением «я русский». С нами Бог. Но это выставляют как какую-то диковинку. Вообще вот эта система восприятия, если так вернуться к началу нашего сегодняшнего шума в Украине, она немного, ну, выбивает из колеи, выбивает из себя. Если сравнить, вот, например, вот эту фотографию. Она была создана, ну, как в кабинете. Это с публикации материала Time. Это вот Зеленский в офисе президента на фоне горящего Кремля. То есть вот эта картина вместе там с борьбой героической, вот это вот была у Зеленского. Многие сегодня, кстати, вспомнили этот момент, когда увидели горящий, ну, дом НКВД, дом правительства, да? Тогда о Зеленском писали вот как. Я прям даже зацитирую. О культурных предпочтениях президента Украины Зеленского журнал The Times. Глава Украины устроил журналисту одного американского издания по своему офису экскурсию. Вот как корреспондент описывает увиденное. Президент Украины до сих пор чувствует неловкость от позолоченных ручек и люстр, которыми украшен его кабинет. Помещение действительно выглядит вычурным, будто его вытащили прямо из Мар-а-Лаго, частная резиденция Дональда Трампа во Флориде. Зеленский не перестает извиняться за это, проводя меня по залам. Он признается, что давно хотел бы выкинуть мебель, снести колонны и покрасить потолок в белый, чтобы скрыть золото. Но знаете, у нас не так много было времени на ремонт, особенно в последние годы, говорит он. В офисе Зеленского не все так безвкусно, отмечает, ну, в общем, корреспондент The Times. Есть 3 картины, которыми украинский президент гордится. На одной из них висит над кроватью украинского лидера изображен российский военный корабль. То есть у Зеленского над кроватью военный корабль российский, тонущий в Черном море. На другой, которая висит рядом, украинский солдат сражается на российской территории.
А на третьей любимой Кремль, охваченный огнем. Кремль, охваченный огнем. Любимая картина Зеленского, это материал марта, этого года. Вообще ее написал эту картину грузинский художник. Ее впервые показали во время обращения новогоднего, потом это увидел этот грузинский художник и передал этот горящий Кремль. Теперь вот это любимая его картина. Корабль Москва, тонущий в море. Я так понимаю, в Курской области сражающийся украинский солдат. И Кремль. Горящий Кремль. Вот такие предпочтения у Зеленского. Вот так вот выглядит эта картина. В полном, так сказать, варианте. То есть кайфует. Кайфово ему от этого. Чего тогда удивляться, если совсем недавно Ермак вот так вот это в принципе и рисует, и вырисовывает. Проблема этой войны и вот этого отношения в том, что россияне марку не напечатают с пылающим зданием правительства. Не напечатают. А вот уже марку Малюк и Смелянский, начальник Укрпошты, погасили операции «Паутина». То есть операции марка. Крымскому мосту подрыву марка. Почему россияне действуют так? Напишите в комментариях. Может, это какой-то... Помните, Трамп говорил, много личного. В этой войне. Личного. Может, здесь в этом причина тоже? Почему война не останавливается? Много личного. Еще одна новость сегодняшнего дня, связанная с личным Зеленского. Это его аура. Аура такая. Что поделаешь? Сигеру Исиба, премьер-министр, когда он там, в 24-м году пришел, там весной, по-моему, уходит в отставку. Вот оно, проклятие рукопожатий. Вот оно. Если верить Ермаку, то при премьерстве вот этого премьера японского, который ушел, нет, безусловно, по внутренним проблемам. Там у него партия вот эта японская, они, втреск проиграли все на свете, коалицию в парламенте не смогли добыть. В общем, внутренняя проблема внутренняя. И вот он говорит, я ухожу. Но этот же Исиба вообще, конечно, там и Курилы хотел забирать, и милитаризировать Японию, что в принципе невозможно, потому что Япония, как и Германия по итогам Второй мировой войны, уже не могут иметь такие обороты армий. Но Исиба хотел. В общем, и 12 миллиардов выделил помощи там в прошлом году, или с прошлого года всего в общем. В общем, опять все в действии. На выход Исиба. Проклятие рукопожатий. Налицо. Еще одну тему я хотел бы с вами зацепить. Это тема вот этой идеологии. Вот если мы так начали задумываться, а что так? Почему лепят марки? Почему? В чем проблема? Да проблема ровно в том, что какая-то странная, ужасная, я бы сказал, история с самоидентификацией украинцев. Вот с тем, что они из себя представляют. Как они вообще относятся. Что им говорят с самого начала. Значит, это жительница города Черноморска. Она, в общем, из Черноморска отдала, вот она, да, вот это видео. Жительница Черноморска отдала свою дочку в 1 класс. И у себя в сторис, пытается рассуждать, в чем
проблема, да? Вот почему так происходит, что вообще пытаются вложить в 1 классе ее ребенку вот прям с букваря. Гимн Украины. Это вот в букваре 1 класса надо выучить. Я, конечно, уже молчу о том, что мы вообще, наша область не общается на украинском языке помимо каких-то занятий теперь школы. Но у меня главный вопрос, зачем это детям в 7 лет, в 1 классе? Зачем? У нас как бы не самый оптимистичный гимн. Учить. Значит, она просто задала вопрос в сторис. Дети элементарно не понимают этих слов еще. Почему не стишки про солнышко, школу, дружбу, гимн? Как вы вот к этому относитесь? Спрашивает просто мама. Вопрос не стоит выеденного яйца. Вопрос абсолютно нормальный. И интересно, мама, ребенок, там, девочка, там, вот она не понимает еще, ще не вмерла Украина, вот это все. Зачем вот это все делать? И вот она задала вопрос в сторис и прозрела от ответов. Значит, почитала ответы на мой вопрос, пишет она. Сказать могу одно, с каждым днем желание отсюда уехать куда-нибудь, хоть в Мексику, все больше и больше. Вы так хотите быть украинцами, что аж забыли, что такое быть людьми. Скандал настоящий разгорелся. Я бы многое еще могла сказать, но промолчу и буду стараться сделать все, чтобы простить счастливую девочку, не превращая ее жизнь в какой-то нацизм, навязывание политики, привычку отказываться от своего мнения и желаний из-за мнения толпы. Мы будем учить стишок про теплую осень, который выбрали мы, а не наша прекрасная программа образования. Стишок про теплую осень. Хотела, чтобы ее девочка рассказывала, а не там стишки там про Бандеру или про там, злого русского или какие-то такие моменты. Или абсолютно непонятное, абсолютно не позитивное. Как действительно это правда. Гимн Украины не позитивное стихотворение. И на нее набросились, и ее растерзали. И она говорит, окей, я буду молчать, она будет учить стишок такой, вообще надо валить. Здесь никто не говорит по-украински. Нет, говорят, все понимают, все учатся на украинском, все законы выполняют. Но зачем с 7 лет вот так? Она не может понять в Черноморске этого, но ей могут объяснить ровно на этой неделе, на первом звонке. Ну вот такой праздник, вот такая молитва. Героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Стань оберегом для наших воїнів! Стань оберегом для наших воїнів! Значит, это Ровенский областной научный лицей. Учебный год начали, внимание, с клятвы верности Украине и благодарности вооруженным силам. Дай їм сили, Карпати й Дніпро! Дай їм сили, Карпати й Дніпро! На битву з Ордою нас доля веде! На битву з Ордою нас доля веде! Значит, это школа, лицей, Ровенский, научный. На какую у вас битву судьба ведет? С какой Ордой? Иди геометрию, физику учи. Иди познавай мир, он прекрасен. Иди сделай что-нибудь, придумай себе, профессию выбери. На какой Ордой? 1 сентября, День знаний. Запеклих і мужніх вогонь не пече! Запеклих і мужніх вогонь не пече! Від серця до сонця! Від серця до сонця! Від слова до Бога! От сердца к солнцу. И она кайфует, и она это показывает. От сердца к солнцу. Правда, рука не под углом, а как вверх, чтоб не... Но какая... Ну, от сердца к солнцу. От слова к Богу. Від слова до Бога! Ти вільна, як вітер! Ти вільна, як вітер! Бо ти перемога! Бо ти перемога! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Чуть не забыла. Ви найкращі!
Ну, вот такой праздник 1 сентября. Ну, а чего? Нормальный праздник. Нормальная молитва. От сердца к солнцу. Все понятно. А в Черноморске мама возмущается. Стишки какие-то учить вообще непонятно что. Вот что надо учить. 1 сентября. Про теплую осень вы хотите? Не. Вот об этом надо учить. А потом все удивляются, а что происходит с нами, со всеми? Что у нас вот это детки с такими заряженными, там, повторяют клятва на верность Украине. Сердце, солнце. А потом говорят, а что это, какая денацификация, о чем вы? Маска до сих пор вспоминают его вот этот жест. Вот этот императорский, Римской империи, типа. До сих пор. Британцы как зацепились, так вот не отпускают. До сих пор. А тут вот смотрите. Сердце, солнце. Ну а чего мы хотим, если в садике вот так начинается в Киеве, Киевская область, Вишневая, вот так начинают. Ну а дальше гимн. Не будем показывать лишний раз детей. Ну, чтобы, может, кто-то себя... То есть, понимаете? То есть, в садике, так, минута молчания, встали. Стой, молчи. Гимн поем все вместе. Не, дети с удовольствием там поют гимн. В садике, в школе, там. Кто-то без удовольствия, кто-то потому что так надо. Это, понятно, воспитательный момент, патриотическое. Но никто не ответил на вопрос матери из Черноморска. Зачем это моему ребенку? В современном мире, в 21 веке, в век образования, зачем это? На этой неделе, кроме этих, конечно, вот этих от 1 сентября идиотских, скажем, ну, понятно, конечно, топ события геополитическое — это парад в Пекине. Понятно. ШОС, парад в Пекине, все, об этом сказано очень, очень много. Но для меня в контексте вот в этом, куда идет Украина и во что она сама себя превращает, топ событием был ответ продавщицы из Славянска военному, который пришел ее снимать на камеру, что она по-русски обслуживает его. Я так думала всю жизнь. Я этническая украинка. Я разговариваю на том языке, который в основном здесь находится в Донецкой области. Я прекрасно вас понимаю, вы прекрасно понимаете меня. Вы пришли сделать мне скандал? Выложить в сеть, показать, какая я плохая женщина? Да, он пришел сделать скандал, выложить в сеть, показать, что тут смотри, мы их вот это защищаем, а они не хотят переходить на украинский язык, выполнять законы Украины по обслуживанию меня на украинском языке, меня защитника, меня воина. Вот таких вот, из-за таких вот продавщиц мы умираем. Он хотел это сделать, но не получилось. Я думаю, вы правы. Извините. Я вас прекрасно понимаю. Почему вы не понимаете меня? Вы пришли защищать меня здесь, или вы пришли меня здесь унизить? Только потому, что я здесь родилась. То, что я украинка. Вы за это меня хотите унизить? Спасибо вам большое. Вот ребятки здесь были. Настоящие ребятки. Те воины, которые защищают нас. Мы их группа поддержки. Да мы за них горло порвем. А за вас что мне сделать? Улыбнуться вам? Извините. Я не хочу общаться с такими людьми, как вы, которые унижают свой народ. Не защищают, а унижают. Которые не защищают, а унижают свой народ. Вот это самый сильный момент, сильный кусок этого, самый сильный. Я рада за вас, що ви такий чоловік. Я зрозумів. Невдовзі представники української влади прийдуть і вас ознайомлять із законодавством, якому ви повинні підкорятися. Так само, як і всі громадяни України разом зі мною. Бувайте здорові. Вежливо, четко, понятно. Ну, то есть, чем он закончил разговор? Тем, что будет стучать. Я постучу, и тебе придет проверка или там полиция, и будут тебя... Мовный омбудсмен к тебе придет. Проблема только, что это Славянск. Туда уже прилетают, туда уже идут, там уже балкон, там уже... Ну, мы обсуждали это в военной теме. Вот такой шум. Вот так, собственно, хотелось бы посмотреть, как говорится, на день сегодняшний. Вот такая неделька удалась.
Огромное спасибо, Анна Салам, за поддержку. Спасибо за суперчаты, суперсикеры. Спасибо большое, что смотрите. Давайте подведем итоги опроса. Устали ли вы от войны? 6%. Нет, еще надо повоевать, поработать. 7%. Кто его знает? Меня фатально она не коснулась. 35%. Я устал от лжи и танцев на костях. То есть не самой войны, не сама война сосет соки, а ложь и танцы на костях. Ну и 51%, большинство, да, сколько можно уже вот этой войны. Сколько можно? Хватит. Надоели. Ну, смотрите, по поводу, скажем так, из того, что вот сейчас, что, наверное, чем завершить информационное, ну, понятно. Москву ко дню военной разведки Украины, сегодня день военной разведки Украины, обклеили вот такими вот от ГУР праздничными листовками. Ну, типа, после всех преступлений на нашей земле наивно надеяться, что их обойдет заслуженное наказание. Так сегодня жители столицы, так называемой России, все понятно, видите, с маленькой буквы, очевидно, могут надеяться на особое поздравление от украинской военной разведки уже скоро. И вот такие фотографии, то есть на лавочках, на скамейках, типа военная разведка. Сова, меч, типа мы где-то здесь, мы где-то рядом. Ну, на самом деле, ну, понятно, Зеленский тут, который выступает, ну, скажем так, Путина приглашает в Киев. Вот чем надо завершить. Это по всему миру это кровавая луна. Редкое явление, красивое, но в завершении, чтобы точку поставить, я бы хотел пожелать, чтобы если что-то и было кровавым, то это только луна. И только такие явления, которые восхищают, поражают над странами в небе и дают возможность мечтать и думать и жить. Вообще много этой кровавости у нас в последнее время на языке. Несколько ваших вопросов. Время, как всегда. Давно не виделись, видите, 2:40. Опять скажут, Шелест, что-то уже, сколько можно. Но вот несколько должен, собственно, я зачитать. Давайте из сообщества YouTube. Наталья. Добрый день, Александр. В прошедшем китайском параде остался незамеченный один знаковый момент. Первым флагом парада, за которым шла вся китайская военная мощь, был флаг СССР. Флаг Китая был вторым. То же самое было повторено в вертолетной знаменоносной группе. Причем флаг СССР показан крупным планом. Что и кому хотел этим показать Китай? Да, Китай показал, кто выиграл во Второй мировой войне. Кто победил? И вот так они и протрактовали эту историю. Вообще, конечно, парад был на ура проведен. Синхронность, количество, качество. Материалов еще будет очень много в профильных военных изданиях о том, что показали китайцы, как это работает. Вообще, парад действительно впечатлил. И это переломный такой исторический момент, потому что все сравнивали парад в Америке сухопутных войск США и то, что было показано в Пекине. Тот парад, на который собирали деньги от спонсоров у Трампа, то есть там какая-нибудь Кока-Кола, какие-нибудь компании сбрасывались деньгами, и вот это вот они протоптались перед Трампом. И то, что на каком уровне был организован парад, не китайская традиция. Это не их тема, парад, там вот это все, не-не-не, но в честь такой даты, 80 лет, потому что 9 мая был на Дне Победы Си Цзиньпин у Путина, и вот они будут соревноваться вот такими пафосными, пышными и классными парадами. Но не только в этом. Когда Трамп разводит руками и говорит, мы потеряли Индию и Россию и отдали их Китаю. Посмотрим, как дальше будут противостоять на этой ниве.
Олег, добрый вечер. Александр, ваши спикеры, кроме, возможно, Паскова, у Снежаны тоже проскакивают, с презрением говорят о прошлом. Совок, совковый. Когда вроде грамотный, образованный человек говорит о прошлом своей страны, это как минимум заставляет по-другому на него посмотреть. Тем более, что прошлое не настолько плохо в сравнении с сегодняшним, да именно с сегодняшним, потому что это не первая и не последняя война. Олег, спасибо вам большое за вопрос. Значит, спасибо большое за этот вопрос. Я считаю, вот мое искреннее мнение, оно заключается в чем? В том, что это не их страна. Ну, вы же говорите как? Вы же говорите, это там вот страна, это вот страна. Да это не их страна. И Украины там на самом деле было несколько. Ну, несколько Украин. И это принципиально важно. То есть в 90-х Украина одна, потом другая. Поэтому, ну так они говорят, совково, это уже позапрошлое. Только на это поколение, две революции. Понятно, что это уже где-то не там. И поэтому отсюда пренебрежительно этот тон возникает. Не помнят. Слишком динамика большая событий. Но в этом винить никого не надо. Не надо. На параде в Китае крупным планом первый вот тот флаг был. Тут понимание о честности, профессионализме историков, истории. Вот мне кажется так. Здравствуйте, как думаете, что делать человеку, который не может выехать, но в то же время не может помочь родителям, которым уже 60+? Я бы хотел выехать за границу, нет возможности финансовой, правовой. Я не могу выйти из дома, потому что меня правовые органы заберут. Пожалуйста, советуйте, зрители, Александр, мне рисковать жизнью и пересекать границу или дотерпеть до мира. Спасибо вам. Личные советы давать сложно. Но, судя по всему, надо рисковать. Ну, потому что война становится тотальнее. Зима будет тяжелая, если там что-то не произойдет и, ну, вот каким-то моментом, да, вот не нажмут на стоп-краны через там. Ну, условно, пускай Трамп еще разочек 2 недели продлит. Разочек. Не столько там раз, сколько он там продлевает, а разочек. А не 5. В конце концов, ничего не останется. Значит, есть еще от подписчика есть еще видео. Тоже просит, скажем так, продемонстрировать. Да, вот. Продемонстрировать и передать. Ну, наверное, попробуем видео. В общем, вот такое письмо получил я от Дмитрия. Саме так вчать воювати наших мобілізованих у Десні. Навіть не видають військову форму і змушують повзати в шортиках. И, собственно, в подтверждении, да, своих слов это все выглядит вот так. Ну, вот так. Под музычку. Под колоночку, под музычку. Ползем, учимся. Опять-таки, достоверность тут сложно проверить, но Дмитрий вот утверждает, что именно вот такая учебка в Десне, ну, вот с чем столкнулся. То ли он, то ли его, скажем, то ли его люди, которые вот имеют доступ, имеют возможность, так сказать, с этим видео, ну вот, имели дело. Ползем. Ползем. А потом вы спрашиваете, стоит ли рисковать, стоит ли еще что-то. Ну вот даже без... форма это все условности. Главное что? Главное солдата сделать из тебя. ДМБ прям в худших проявлениях. Но если ДМБ хоть был веселый такой саркастический фильм, то дело такое.
Так, значит, чат-трансляция. Александр, бензин есть. Опроси, кто с России, пусть плюсы поставят, минус, если нет бензина, можем даже город назвать. Да, цена растет, но она без войны росла, всегда росла. Смотрите, есть масса видео, то есть никто не говорит, что нет. По талонам же есть, то есть, ну, проблемы определенные есть. Есть версия, что это вообще какой-то сговор на фоне этих обстрелов. Ну, это... Смотрите, что в России, что в Украине, всегда есть версия, что кто-то сговоры наживается на ком-то, поэтому дело такое. Годзилла, зима будет тяжелая, ты же сам говорил, что тут закончился, такие смотрители в будущее, когда все говорит, об обратном мочить будут. Все должно было закончиться, и я до сих пор верю, что что-то, ну, как бы остановит и сорвет эти планы, но вы видите, что происходит. То есть Зеленский бьет по нефтеперерабатывающим станциям, говорит, что это наш санкции, наш ответ. В ответ летит по Украине. Нам говорят о том, что сбили почти все, да? Сбили почти все. 805 целей. Некоторые говорят 905. Сейчас тоже шахеды, вот это Герани, все летит. То есть вы понимаете, что объем, масштаб другой. Масштаб другой. Нет там тысячи с периодичностью, условно, там через день или каждый день возможности поражать какие-то цели. Плюс у меня возникает всегда в таких случаях очень важный вопрос. Украина, когда бьет по НПЗ, а военные цели все поразили? Ну, там, склады, управление, военные. Все поражены? Это исключительно шаг экономический, шаг, провоцирующий на удары по энергетике Украины. То есть это исключительно в этой манере. Чтобы потом сказать, смотри, какой бесчеловечный Путин, Трамп, вводи против него санкции. Бессен говорит, я готов, но пусть Европа, мы введем. Это для этого делается. То есть, понятно, что там солярка для военных это штука нужная, 100%. Но вы же понимаете, что для гражданского не будет солярки, а для военного она будет всегда. Потому что там и запасы, в общем, и первый стол это у них. И это все понимают. То есть до военных этот дефицит дойдет, если дойдет, то вообще очень-очень не скоро. Все это понимают, это исключительно политический шаг. Ну, как ровно с этими венграми пошумели и пробили азербайджанские какие-то там, не знаю, углеводороды. Ну, как бы в азербайджанскую калитку сыграть, поскандалить с венграми. Ну, вроде как пока попустило. Посмотрим, что дальше будет, куда будет дальше бить Мадяр со своими дронами. Такие талоны, что за фейк, Шелест? Ну, пересмотрите шум, отмотайте. Вот девушка из Луганска показывает надпись на заправке. Бензина нет, бензин по талонам. Ну, вот, это же не дипфейк. Причем тут? Это что, левую девушку сгенерировали? Ситуация, правда, очень сложная в Луганске. Очень сложная. Ну, то есть, тут тут дело не в фейке. В Крыму бензином проблем нет, 95-й, 92-й, это хорошо. Значит, так, Шелест разочаровал, ведет себя как украинец, жертва телемарафона, ему пишут, что бензин есть, а он, есть, но по талонам, это капец. Ой, господи, ребята, при чем здесь телемарафон? Ну вот, при чем здесь? Давайте не так. Есть ли проблемы с бензином? Напишите, мне прям интересно. Луганск не вся Россия. Я говорил про всю Россию. Проблемы начались с Приморья сначала, потом средняя полоса. Там Саранск показывали, Подмосковье, Московская область показывали, Липецк тоже. Ну, то есть люди не могут 95-м где-то заправиться, где-то вообще дефицит бензина. По-разному везде. Где-то есть, как у вас. В станице нет бензина. Таня Калиниченко. Так, с 3 источников или с 3... Подождите, с 3 источников или с 3 населенных пунктов? Тут объяснитесь. Так. Все, понятно. Есть, кто-то пишет есть, кто-то пишет нет бензина. Ну, ребята, да, мы на талонах с 22-го живем. У нас на телемарафоне. Тони Борода шутит. Кто с Луганска, напишите. Понятно. Так, Петербург проблем нет. Москва есть бензин. Дальний Восток бензин есть. Бердянск бензином море.
С Липецка бензин, Смоленск 95-й подорожал на 20% за день. Про Московскую область брешут, у нас бензина полно. Псков есть, в Питере есть. Проблем нет с бензином, талонов нет, бензина хоть ужрись. Слушайте, ну так прекрасно. Краснодарский край, проблем нет. Андрей пишет, все хорошо. Слушайте, нет проблем с бензином, отлично. Екатеринбург, полно бензина, все везде. Нет проблем с бензином. Что за бензин? Что за прошлый век? Все на Теслах. Пишет, в Луганске нет проблем с бензином. Интересно, интересно. Луганск живет. Проблем нет. Нет проблем, война только. Сибирь. Короче, у всех хорошо. У всех все хорошо. У всех есть. В Питере пить. Так, Шелест. 150 тысяч было на крестном ходе в Москве. Заявлено по митингу 20 тысяч, я встречал, ну, по официальным данным. 150. Короче, давайте не так. Давайте, бензина завались. Удары по НПЗ ни на что не влияют. 300 тысяч на крестном ходе в Москве. Ну, смотрите, ну, давайте тоже не превращаться в какие-то, скажем так, моменты. Я, конечно, понимаю, что можно пошуметь, и тут, в принципе, мы с вами и этим и занимаемся, но давайте посмотрим правде в глаза. Удары по НПЗ направлены на дефицит, недовольство, реакцию, ответку от России и политические ангажированные постом последствия, ну, действия какие-то, да, чтобы кричать и вопить, смотрите, как по нам ударили, у нас тут нет света, у нас тут перебили железную дорогу, мост через Днепр, давайте, помогайте нам, дайте нам больше денег. На этот же мост, который попали сегодня железнодорожный, там же, ну, вообще в аварийном состоянии, его ремонтировать в этом году не предполагалось, а теперь предполагается, это тоже ущерб. Так, спасибо, Саша, спасибо и вам. Шелест, добрый человек, до сих пор думаешь, конфликт закончится до конца 25-го? Очень на это надеюсь. Очень на это надеюсь, но все-таки видите как. Так. Шелест, не дождешься. Шелест обиделся, в России все хорошо. Ну, хорошо, что хорошо. Пускай будет. Сказали заправляться ежиками. Проблем нет в Москве и Подмосковье. Если бы я выиграл сегодня лотерею, ну понятно. А разница в том, что Россия сама добывает и производит, починим и все хорошо будет. Так в том-то и вопрос. Дорожает. Ну так дорожает в рублях. А в Украине все за евро. Так, вот пишет, значит, с ударами по НПЗ бриты опять просчитались. Ну и все. Вот в Лос-Анджелесе бензина нет. Ну и отлично. Россия не Луганск, при всем уважении. Мне пришлось... Так, бензин. Ну, шутите, это хорошо. Ребята, ну, смотрите, пошли мы на рекорд сегодня, почти 3 часа. Значит, всем большое спасибо за то, что пишете, отзываетесь, откликаетесь, за то, что в эту ночь кровавой луны мы с вами очень хорошо пошумели. Я искренне хочу, чтобы все-таки следующая неделя принесла больше хороших и добрых новостей, но тоже будет ничего, если будет больше хороших и добрых комментариев. Всем добра и света, увидимся, надеюсь, со следующей недели будем шуметь чаще.